Так, в прямом эфире будем общаться и с гостями. Прошу меня простить за сегодня, за мой уставшийся вид. К сожалению, выспаться мне не удалось. И сегодня я немножко вялый, но надеюсь, что это никак не отразится на нашем стриме. Алейкум салам. И надеюсь, если будет, конечно же, интересно, если мы будем обсуждать актуальные, как говорится, вопросы, мы доведем эфир, как обычно мы и делаем. Если же увидим ненужные, так сказать, алейкум салам, ненужные, так сказать, дискуссию и скучную дискуссию, конечно же, мы закончим досрочно и распрощаемся на сегодня, по крайней мере. А так, конечно же, хотелось бы пообщаться. Вопросы, которые мы не обсудили еще. Странник, я очень уставший, честно сказать. Рустам, мама, альхамдулилlah, потихоньку, нормально. Рустам, вот эту свою пустую аватарку, что-нибудь вставь туда, какую-нибудь картинку. Пустые аватарки меня очень сильно раздражают в плане того, что мы все знаем, что обычно кто ставит это, норнийцы, амазонки, хонгельдоны. Поэтому спасибо большое, Алина. Все взаимно, поэтому постарайтесь, уважаемые мои подписчики, люди, у которых есть люди, у которых есть собственное я, поставьте туда что угодно, природу, горы, улицу, город, машину, что угодно. Но только не будьте пустыми аватарками, я вас очень прошу. Батаев, Дерес Хейл, Саид, welcome. И мы постараемся, конечно же, сегодня ответить на особо важные окей. Очень нужное и важное сообщение от брата. Очень интересно. Алина, я очень надеюсь, что так было, так будет. Чем больше я начал изучать историю черкесов, тем больше я начал убеждаться, почему у нас настолько хорошие взаимоотношения были между нами. Да, вне всякого сомнения, были и сложные ситуации, но это, как говорится, по сравнению с тем, что у нас было общего, намного меньше. Лучшего больше, а худшего меньше. От всей души желаю братьям, черкесам единства, возрождения. Наконец-то надеюсь, что в ближайшее время России примут закон о репатриации всех черкесов мира и возвращении их домой. Сейчас я знаю, что этот вопрос идет очень медленно, но я немножко завидую вам белой завистью. Почему? Потому что процесс воссоединения черкесского народа идет намного быстрее, семимильными шагами, в отличие от некоторых наших внутренних, субэтносов. Будем надеяться на то, что многие представители нашего народа, которые проживают по всему миру, возьмут пример с наших братьев-черкесов, уберут все лишнее, уберут все навязанное
и, наконец-то, объединяться под одним единым целым названием. Поэтому вот такое вот пожелание. А что касается материалов, касающихся непосредственно наших братьев-черкесов и взаимодействия черкесов и нахчийцев, оно будет все больше и больше, и больше мы находим и исторических документов, где мы взаимодействовали, начало Кавказской войны и до Кавказской войны, как взаимодействие было, поскольку черкесы это неотделимая часть Северного Кавказа, Северного, Западного Кавказа, называют пускай каждый как хочет, поскольку черкесы являются автохтонным, хорошо, Рустам, автохтонным народом Кавказа, и мы ценим это, знаем это. Как сказал один из старейшин нашего народа, только те, кто имеет достоинство, кто знает знание того, что является хозяином этих земель, исконных земель и автохтонным представителем Кавказа, он никогда не будет оскорблять какие-либо народы, проживающие здесь, поскольку он знает, кто такие автохтонные, и знает, кто из них пришлый. Обычно больше всего возникают пришлые народы или не знающие свою историю, не имеющие чести и достоинства, которые начинают под разными предлогами, называя это фольклором, легендами, оскорблять. Мы таких людей называем обычно нарнийцы, люди из сказочного государства, которые выдумывают все. Я думаю, что это понятно. А так, что касается, сколько бы ни лили, кто бы ни лил бы воду на эту мельницу раздора, который пытается каким-то образом оскорбить и черкесов, и нахчийцев, мы, конечно же, вне всякого сомнения, сможем их в любой момент остановить своей истиной, своей правдой. И снова же повторюсь, и адыги, и нахчи являются автохтонными народами, и нам, как жителям этих гор, которые всю жизнь на протяжении тысячелетий проживали здесь, выступали противниками в историческом плане, я имею в виду, и завоевание, покорение Кавказа, без разницы, будь это Персидская империя, будь это Турецкая, Османская, Отоманская империя или Царская Россия, рука об руку защищали свою родину, свой любимый Кавказ. Несмотря на то, что вы находитесь в западной части, несмотря на то, что мы находимся в Центральном Кавказе. Я прошу не путать, я прошу сейчас Галмагал 0534 отвечу. Я прошу не путать исторические процессы с современными реалиями. Это не сепаратизм, это только исторические процессы и, наоборот, объединение Кавказа, братского единого Кавказа. Теперь ответим на наиболее острые и интересные вопросы. Галмагал 0534. Башлам. Че такой большой хайп подняли нарнийцы из-за встречи с нашими Арстхоевцем Даудовым? Огромное спасибо, Галмагал, за вопрос. Великолепная встреча Даудова. Еще одна из всех встреч по объединению чеченского народа, нохчи народа в один единый монолитный центр. Дело в том, что старейшины арстхойцы встретились с Магомедом Даудовым, где обсудили и поставили жирную точку над вопросом, являются ли Арстхой частью нохчи народа. И как подтвердили, и по словам, обязательно сегодня в эфире меня просили многие, говорили, о каком видео идет речь. Я поставлю прямо в прямом эфире это видео, чтобы мы посмотрели, дабы не повторяться. Мало того, там были поставлены такие моменты, акценты, которые просто-напросто, даже я, являюсь жителем города Грозного, Сюальжгар, Нохчучуя, мне было настолько радостно, когда Магомед Даудов говорил об
дороги, о возрождении, все восстановление Галанчевского района, о том, что представители этих Арстхоевского Тухума будут ездить к себе домой, которые раньше теряли день даже, чтобы доехать до места, где проживают их предки, могут за полчаса спокойно посетить этот район и побывать на могилах своих предков и на исторической родине. Было затронуто очень много аспектов. И самое главное, самое важное, в этой дискуссии было четко указано внутренний сепаратизм, который был в начале 90-х и некоторые даже нулевых годах, его больше не будет. Старейшины от Ауха до Серноморского района четко заявили, что они являются частью Нохчи народа. Маша Аллах, не было просто предела моему счастью, поскольку я очень сильно переживаю за свой народ, точно так же, но у меня нет таких полномочий, как у Мухаммада Дауда, у него больше полномочий по этому вопросу, и это было реально очень круто и очень нужно для нашего народа. Объединяющий фактор, еще раз, мы об этой встрече говорили много раз, и когда старейшины, каждый из них высказывались о том, что не может быть никак иначе, кроме как мы единый народ, были десятками поколений их предков, жили под единым народом, названием как Нахчи. Вот такая встреча, коротко. Но я обязательно во время эфира поставлю это видео, чтобы мы посмотрели, и если у кого-то возникнет вопрос, чтобы ответить на этот вопрос. Снова же хочу, сегодня я загрузил повторно уже другую часть, когда представители Нохчи народа Уарстхвай поехали уже в горы, и там уже, когда начали говорить о домах, о селах Возрождения, это было просто бомбово. Башлам не знает, что нравится в Даудове. Он никогда не элит, говорит прямо конкретно, не с наездами. Как раз Гамалгал. Вчера некоторые люди пытались, эти норнийские упыри пытались под пустыми аватарками писать и указывать, якобы запугали. Встреча была настолько теплой, настолько доброй, никакой подлости, никакой злости. Искренне, как должны быть Нохчи, как мусульмане. Встреча была великолепной. Я не видел ни страха, никаких вот этих подлых, пустых разговоров, заигрываний. Все было сказано четко. Никто никому ничего не подмазывался. Грамотная речь. В последнее время, честно сказать, замечаю, что возрождение, единение нашего народа делается многое Магомедом Даудовым, и вот не было просто вот претензий сказать, вот здесь-то можно было так сказать. Речь была настолько, вот как в советское время зачитывались бумаги и говорили, Даудов сказал от сердца, так и как должен делать Нохчи. Причем он указал вопрос, еще хочу подметить, вопрос затрагивался не только о Уарстхвай, Нохчичу, вопрос затрагивался четко, Уарстхвай, Мелхи, Нохчмахвай, нету отдельности. Причем Даудов показал, что нахчмахкоевцы это не отдельная нация, и Эхки не нация, и Уарстхва не нация. Мы все одна нация, разные тухумы. И я думаю, что лишний раз это подтверждение, что Даудов, благодаря, может быть, нашему блогу, а может быть и, конечно, по своей работе, он уже и в истории разбирается очень даже неплохо. Я бы сказал, хорошо. Почему? Потому что он именно отметил вот эту тему, которой некоторые занимаются компиляцией, играются некоторыми подменами фактов. Он указал, что нахчмахойцы, ауховцы, акинцы, мелхистинцы, нету такого. Есть один нахчи народ, древний народ, который возрождает свою родину, который должен объединиться и быть одним целым. Я думаю, что без лишних слов было сказано в этом плане. Поэтому инзаридик болбяш, инзаридик болбуаш бирэг ДРСХЛ, скинул личку, зайти ко мне, так дальше.
Кабардинцы это черкесы, если что. Так, Рамзан и его компания хорошо проделаны на наших землях. На наших землях. Что, цечо? Во-первых, они сделали, я думаю, что ты неправильно выразился, они сделали не на ваших землях, не на наших землях, неправильно будет, на нашей родине. Вся наша родина кипит, возрождается. И это самое главное. Что, цечо? Всегда делай акцент «вой». У нас нету шут, ха, нету такого. Вой мах бугар, вой нохчичу югар, вой латнаш дугар. И самое главное, всегда говорите слова с точностью, подмечайте, потому что только в единстве наша сила. Земля в Ингушетии все перекрыли, не вкладывают. Видно, что хотят нас задавить. Завтра сход у нас Сунжа, что другие. За Ингушетию я ничего говорить не буду. Это я не могу, как говорится, в этом плане ничего сказать. Я всегда делал акцент. Происходящее на территории Нохчичу и наш народ – это одно. А там, что за пределами, я не могу, конечно же, говорить. И что там будет, я не знаю, честно сказать. Лорд знает эти темы, как дважды два. Уже 2 дня они ноют везде по этой встрече. Да, вне всякого сомнения закрою. Самое главное, самое важное в этой ситуации. Никого не должно касаться ситуация, которая решается на территории Нохчичу. Кто бы там ни ныл, что бы он там ни делал. Граница там, решайте, что хотите. Понимаете? Красавчик, Аштхот, все, никаких вопросов к тебе нету. Именно это я хотел от тебя услышать, да, сей дуэла. Вот об этом я говорю, просто некоторые умеют здесь играть, и хум цагалит бар, Аллах, сей дуэла, Аштхот, конечно же, это всегда было и есть вот эти пустые аватарки, забросы, разговоры, без разницы. Вот чтобы этого не было, вот самое главное, всегда и Муаммад Даудов, и все, кто делает, мне без разницы, я снова же говорю, речь тут не идет о определенных, чтобы сейчас там возвышать, нет, Муаммад Даудов четко делает свою работу. Он занимается этим сектором, всей горной грядой, этими дорогами. Без моей рекламы они прекрасно знают. Моя тема – история. Моя тема – единство нашего народа. И если этот человек вкладывает туда все свои силы и говорит искренне, я буду об этом человеке говорить, кто бы это ни был. Тот, кто нас делит, тот, кто пытается разделить нас или сделать что угодно, тех мы, нарнейцев, пошел домой. На территории в этой встрече было сказано, на нашей территории никаких провокаций, никакого сепаратизма, никакого дилетантизма. Дилетантские какие-то выходки свои, вот эти, пытающиеся играть на этих вещах, не должны мы допускать. Уважаемые мои братья Уарствай, которые проживают на всей территории Нохчичу и живут не меньше, чем в других регионах, всегда нужно четко и грамотно пресекать вот эти вещи и не допускать их, чтобы провоцировали наш народ. Вашам, ты понял намек Даудова, мол, те, кто здесь хотят доказать что-то, в Европе говорят... Да, конечно же, я понял. Во-первых, конечно же, я понял по этой теме. В первую очередь я сразу вспомнил Зураба. Так, не хочу фамилию оскорблять, потому что Цечуай очень достойные наши братья, представители нашего народа, те, которые уезжают, называясь нашими именами. Да, конечно же, я понял все, что было сказано, потому что это нам настолько... Самое интересное, что и Муаммад осведомлен по этой тематике. Я думаю, что он как раз таки знал, что говорил. Мы это поняли, и поэтому по этой тематике, конечно, он был осведомлен. Когда уезжают, бывают чеченцами, нохчи, когда уже получают там паек, сухпай и начинают поднимать там темы, говорить, что мы там якобы нас заставляли быть чеченцами 200 лет. Какой мужчина на Кавказе,
какой Нохчева или любой другой нации, черкес, адык, кто может сказать, нас заставили быть? Это что за разговор? Разве мужчины такое могут себе позволить? Разве мужчины могут себе такое позволить? Сказать, нас заставляли быть чеченцами. Валлахи, биллахи, талахи, Нохчи никогда никого не заставляет быть. И не делает того, чтобы кто-то насильно был. Снова же я повторюсь. На территории Чечни проживают кумыки, нагайцы, турки-месхетинцы, терские казаки, аварцы и остальные народы. И ни один Нохчи никогда в жизни не заставит их говорить по этому поводу, что они Нохчи. У нас нету такой привычки. Я вам вчера привел доказательства и хочу, чтобы вы еще раз сейчас поняли. Упреки, которые люди делали, упреки нам. И говорили, что нас не 1,5 миллиона, что здесь половина живут другой национальности. Этим норнийцам мы нашли ответ. Сейчас я хочу, чтобы вы все послушали ответ. Независимое демографическое общество, которое сделало проверку по населению, кто, где и как живет на Кавказе, по количеству. Послушайте, я прошу, чтобы вы все послушали, что говорится в этом ролике. Снова же, его сделали не чеченцы. Вообще, нас это не касается, это независимая передача «Вокруг света», независимая. В Ингушетии, по разным оценкам, где-то 300-350 тысяч человек проживает, а официально 515. В Дагестане тоже примерно 500-800 тысяч бумажных дагестанцев. В КБР, в КЧР тоже там 20-25% завышение численности населения и так далее. Даже в Москве демографические показатели поехали, и объяснить их очень трудно. Вы знаете, даже вот Ингушетия писала в Росстат, а почему у нас такая высокая продолжительность жизни? Но Росстат же не может ей официально, потому что вы с помощью вашего МВД просто половину выезжающих не учитываете. Еще и на переписи в 2 раза прогнали листы через считывающие машины, да еще и люди... Вот в Ингушетии, по разным оценкам, где-то 300-350 тысяч человек проживает, а официально 515. В Дагестане тоже примерно 500-800 тысяч бумажных дагестанцев. В КБР, в КЧР тоже там 20-25% завышение численности населения и так далее. Даже в Москве в переписи 2 года так сильно раздули население, что все остальные демографические показатели поехали, и объяснить их очень трудно. Вы знаете, даже вот Ингушетия писала в Росстат, а почему у нас такая высокая продолжительность жизни? Но Росстат же не может ей официально, потому что вы с помощью вашего МВД просто половину выезжающих не учитываете. Еще и на переписи в 2 раза прогнали листы через считывающие машины, да еще и люди... Вот в Ингушетии, по разным оценкам, где-то 300-350 тысяч человек проживает, а официально 515. В Дагестане тоже примерно 500-800 тысяч бумажных дагестанцев. В КБР, в КЧР тоже там 20-25% завышение численности населения и так далее. Даже в Москве в переписи 2 года так сильно раздули население, что все остальные демографические показатели поехали, и объяснить их очень трудно. Вы знаете, даже вот Ингушетия писала в Росстат, а почему у нас такая высокая продолжительность жизни? Но Росстат же не может ей официально, потому что вы с помощью вашего МВД просто половину выезжающих не учитываете. Еще и на переписи в 2 раза прогнали. Раздули население, что все остальные демографические показатели поехали, и объяснить их очень трудно. Вы знаете, даже вот Ингушетия писала в Росстат, а почему у нас такая высокая продолжительность жизни? Но Росстат же не может ей официально, потому что вы с помощью вашего МВД просто половину выезжающих не учитываете. Еще и на переписи в 2 раза прогнали. Количестве
количестве населения при повторе вы видели и услышали, что многие, конечно же, данные, они говорят, завышают. У нас же на территории нам это, конечно же, не грозит, и у нас с демографией все хорошо. И с возрождением своего народа, и с восстановлением своей республики тоже все великолепно. Поэтому делать можно много, делать нужно много, но единство, еще раз единство, вот что нужно для нашего народа. Все усилия для этого, сейчас усиленно проводится работа, возрождается республика. Нам нужно только объединиться, только быть вместе, и все остальное будет хорошо. Поэтому я надеюсь, что в данной ситуации, если мы будем показывать свое единство, показывать, как мы работаем вместе, делаем все для того, чтобы объединились, это, конечно же, будет играть только нам на руку. А что будет дальше? Что будет дальше? Дальше, да, по милости Всевышнего Аллаха, мы постараемся наладить, все больше и больше будем налаживать работу. Для этого прикладываются огромные усилия, работа проводится. Нам нужно просто присоединиться к тому, чтобы возрождать свой регион и помогать. Люди, которых ума на два пальца, с пустыми аватарками, оскорблять или писать, или не называя, не являясь самим представителями этого народа, называться ими, они берут себе грех на душу в первую очередь. Мы же от этого не теряем ничего. Развиваться, учиться. Ислам чертой ламбу, но так получилось, что сегодня эта гора осталась на территории Грузии. Башлам, почему кумыки имеют неприязнь к нам? Мы их не притесняли, они свободно живут и скрыто ненавистно, хотя они страстно это скрыть, но мы видим, не все такие, но есть. Ну, что поделаешь, к сожалению, вот эта небольшая неприязнь, она появилась благодаря тому, что мы сейчас, особенно сейчас, активно начали проводить, реконструировать свою историю. По этой истории мы можем уже говорить вот это наши исторические. И многие карты мы перепутали этим людям, которые за 20 лет, пока проливалась наша кровь, некоторые из этих людей рассказывали историю о том, что у них там у кого-то великое шамхальство, у кого-то нуцальство, у других там остальное. Они привыкли все время нагромождать и рассказывать. У нас шла война, нам не до этого было. А сейчас мирное время. Ногчи начали возрождаться, ногчи начали изучать свою историю, ногчи начали выкладывать факты. Историки такие, как Хасан Бакаев и другие, начали работать в этом плане. Мы все это показываем. Блогеры патриотично настроенные опровергают каждый день сказки, поэтому, может быть, не все они такие. Наши местные очень хорошо. А что происходит там за пределами? Каждый человек, который ненависть свою, подлость свою против нашего народа использует, он очень плохо кончает сам. Сам не понимая, это уже Всевышний Аллах накажет. Если мы не будем, конечно же, у нас очень хорошие взаимоотношения с многими кумыками. Мы знаем эти моменты, мы отмечаем. Но, однако, несмотря на хорошие отношения, сказки и байки рассказывать про наш народ, это и будет неправильно. И непозволительно, кто бы это ни был. Как ты можешь видеть то, что скрыто? Нормально к нам относятся кумыки. Не все кумыки, я же поэтому говорю. Мы не о всех говорим. Так вот. Нас тут с нами многие с уважением. Поэтому Башлам поставил аватарку. Рустам, Аллах дал Сейду Баркалам. Привет, Зара. У нас было, конечно, аудитория чуть больше. Из-за, к сожалению,
Я поставил ролик, начали отправлять жалобы, и выбило меня, и пришлось мне перезагрузить и зайти. Ну, дал именно Сутердойловой, дал Борцабойлой. Аминь. Хочу еще раз отметить на этой встрече, Мухаммад Даудов предусмотрел еще очень важную вещь, и были приглашены ауховские уарства. И представитель ауховских уарств настолько эмоционально, настолько четко высказал мнение, что уарствай, которые проживают в Аухе, они были, есть и будут, иншаллах, будут нахчи. И огромная благодарность братьям из Ауха за то, что они в последнее время начали принципиально, четко называть свою национальную принадлежность. И они живут ближе всех, и они понимают, что нахчмахкойцы, терминология введена в обиход этой местности только в 19 веке. До этого эти земли назывались ичкеринские. Вот о чем я хочу вам сказать. Поэтому Нохчимах – это вся территория Нохчичу. И не от этого появилось. Название Нахчи народ появилось намного раньше. Если говорить о нахчиматьянах, если говорить о грузинских, там 14 век, 7 век. Кто верит в эти сказки и бредни, может и верить дальше. Я еще хочу подметить одну вещь. Все больше и больше мы находим подтверждение, что предгорные лесистые места по всей территории, от Серноводского района и до самого Ауховского района, на всей территории Новчичуя проживают арстхоевские тайпы. Это обозначает, что арстхои не жили в одном месте компактно, как хотят многие указать. Они жили по всей территории Новчичуя. И за левый берег Терека тоже, кстати, были одними из освоения затеречных земель, были на сегодняшний, это Наурский район, Шилковской район, вот эти территории были за нахчийцами, и как и сегодня. Поэтому, если кто-то думает, что уарство это вот именно в этом перешейке, нет. Поскольку это наш народ, поскольку это часть нашего народа, они проживали везде. И как сегодня они проживают везде, и в то время жили. Я считаю, что многим историкам нужно все-таки прислушаться к Руслану Арсунукаеву и многим другим этнографам, провести этот процесс, еще раз пересмотреть этот процесс, поскольку арстхуай не проживали в одной местности, они проживали по всему перешейку предгорной части Нохчичуя от Ауха и до самого Серноводского района. Ну и оттуда, само собой, вверх уже до Малгобека. Поэтому нужно искать, нужно работать, нужно понимать, что мы одно единое целое. Сегодня для нас открыты все двери. Сегодня нету причины говорить, что нам не позволяли объединяться, нам не позволяли политическая система, нам не позволяла Москва. Это неправда все. Это сегодня отмазки. Живешь ты в Европе, в Китае, в Казахстане, в России. Абсолютно без разницы. Вы говорите, что вы один народ. Да, все. Нету никаких претензий, и никто нам не мешает это. Вот поэтому. Алин, во-первых, Малгобек, это мы знаем историю Малой Кабарды. Ее не отдали. Бек Черкасский ее продал царской России. Мы знаем об этом. Нам не надо слушать этих фитначей, мы иначе, если кто не согласен, место расположения парламента. Но Магал 0534. Но приглашение со времен Муссы Зурабова, который пришел, мотая Филькиными грамотами, Даудов не раз говорил: давайте, приходите, докажите со своими документами. Пока никого не видели. Конечно же, проще сидеть где-то и каракули набивать, но это всего лишь, как говорится, маленькая часть того, большая часть того, что они не представляют из себя ничего. Но я, может, неправильно прочитал, Зум Снайпер.
Поэтому я думаю, что сегодня слушать сказочников, нарнийцев, фитначей не стоит. Нам нужно четко понимать, куда мы идем, как мы идем. Видео показывает. Если вы хотите, я могу сейчас включить видео, но если я включу это видео, я хочу, чтобы вы, во-первых, выслушали это видео до конца, и я отключу комментарии. Вот сейчас вы можете провести голосование прямо здесь, в прямом эфире. Этот ролик состоит 13 минут, он длится. Если вы хотите, вы можете услышать, что говорили старейшины, арстхоевцы, что говорил Мухаммад. Если кто не видел это видео, я могу его поставить, если вы готовы. Хочу услышать. Готовы? Хотите вы этот ролик, чтобы поставили? Согласен, Беслан. Руслан, я вчера вызывал каждого, сказал, приходите и докажите, что наши старцы неправильно. Хорошо, я отключаю комментарии. Я не очень симпатизирую Даудову, но когда видео наш народ, я его признал как воина истинного. Нельзя говорить, что Даудов такой или не такой. Даудов любит свой народ, за это его нужно уважать. И он нахчу. Чистокровный. Мы сейчас не проводим какие-то дифирамбы в его адрес, но давайте без всяких разговоров, я отключаю комментарии, включу видео, посмотрим и после этого обсудим. السلام عليكم. السلام عليكم. شوية مسارجي على عرض شوية ده دوك أول ويبتش رمضان حج ويتعشي شو سوحن شو ده بيخ لا تنديح ويبوا بيشدو سحور دين بتش عمرتي وبروس كنترول يعدو صعب هدي أول شو اللي متك سيجارتهم قبل الحرب وشنيع بوق وجي سوتي نياب داخل شبوه بومتر تج حلول بالجا يالقدر روشني شغل وها وصلوا شين لا حديانا تيجي أكل هاي شغل وزن شغل إتم قال وها وصلوا جو خز بلغ تديان سجى وبتشوا ده يشتا تسوي استريسكي كومبلكس كاش شرح يوبلي وشي وي شتوان برش ركيشيا شو غنا ويسبري عدوش شو غنا ويتأخين قاني يز سودي بيش بوغبو دريجي دال مولا ديوان سانوخ شيدوي نوشتا شيداي بيح متك شغل ديوان سو تايبان يالقو ديوان سو يالقو محبوت بين وبين ود غرس ديوانا شيداي عينش متي يالغر مرجي سيجاش احكاش تاس دولق ديوان دار ديكي دو تندير إيأتو وي حلق ديل شغل ديل لأمت وي باتشبو عندوش وي إستوريا سغل إبان وقتن ديوانا إيأتو بلا ديل ريسونا خليلا دال عال شو دويل دال تحا نوخشي شي مخكخ شي دي إن لاتخ تمو قدن يمتلو حوزين ينبالو نولات تحا حوز مدويل خوي ديوانا أمير حاضر نيكا إنك تخلو دوق إيشن دير سيلا وينوشي قومن إيشن جدا سودي دوق إيشن دير تانا سوسم تيا سوج نعريرا ميرج يالغ ماخت لقاتشوز حلوة شيء 7 كيلومتر متكو أربع ساعتان سيسون تقعدينش دوق بيلش تو بيلش تو ده من لا شنو تخلص واش من لا شنو ديريس خريش بيرو خير ديك خير مثلا اتو خبر يدك دي اندول رمضان علينا ديريس على تخاش ديشن واش دوج ما دوري يدوي اوتوماتا نيات بيلاند شو ناش دادين كتي علينا توتيك دانش خامي في حاله طول حالات طلعت تسوبسني كي ناخ ما بوتي خاليش حوغان دوي طول حلق حرد قولو شو خوردين نكسن دوغ وصل ويتغن دولي تغنا ديونا توتيك جالشان بزنان بيخبر دادخ يحكيش تاكور نيجا ديستولش إيه تايا ونيستو يساوي لينو تايا بيحكيش نيستو ده توشوا عاجلو إيش أوفتر تميت ميكا
وصلنا هنت حلوة تقوى وما دي تريه دا سوبوت بكل اللي نتكش تفنيش ندير اشتابيوش دالو ولا يوم أشياء خور تيبنو هناخدو أنا تخناخدو أل تعرف دوش دوشتق قل كاني شيء دغادان شيء كيكو خطر أبسلتنا ما داش وين بتشع رمضان هرس محمد لوش دولابات ونقشتو سونو أو قعبو شوين فيجرين ترخ برطو تذكر بركلام الأمر رمضان هرسنا شما محمد تغنجين أص ويجوش كمسور دعايا أو قح وين ساعة проблемات общий وين проблема ميرخين تغنجين نخشي مقطع باخش بو ويجوش بنت سسمزع خدا خلاصة كيش أنا تغنجين سواء جنس ما يور سشيشو حلقة أو حلقة وصل تصيق موغ دخنا غيصون أو كون يردو قلامش دين آردن مرجرامش لخلن لقاشر دخن شرح أخصحتكم مرجع دفتهم تغنجين إبوخ دقيستان عبش خلش إبوخ بدقيستان عبوش عيدلن تخيئتشوك إلرديزم دوشتر دقر زون بركوا وين تعمدين رمضان حجينا تغنجين شون إش متح تخشون رجلي شون ناقصتي ذا وكر حلوة يبتشان رمضان حجين دي ريس كل دا ودوسنا سلغون سوال شدا وسوي برشتو محكا أشعي دلقاء دارشيد رحميلي دليل أشلي واشتكت تكون خاشنا أشتكى بين بيلش دين خرج يشتون أقوش إذا أنت مثلا أقوش ندرس فلتشون يتحن دائما إستوريك حيشة تعرض لله يبلاستو بوشتول واشتات هم بيعطي تدق أنا عيد لعديون كلش سجلين أول سنة ورسي متديون خيل كويس ويبتشا رمضان عجل شو استروني كواتيز يتعقدم ديق للأولي سنة نخت ما خوي أدينا قامدات أوش خوي أدينا قامدات شانتي مالغي أدينا قامدات ودري كيدو أنا تحبسوا بعض الصنوع تشيدو وي خومن يقع إنت يبقى من ديش بولنا ويش بوي وي رزدليات ديش بولنا ويش بوي أنت وي بو كدو بوزو الدنيا دان دي زقي ديال سلام ولتن ديال يالشن ديال زقي وي تصح لي يقع ديو أنا حش دوسو بيتني رميش ما دي باخ بدي إديش بولنا ديو أنا مخيلي تابع بقى مثلا دي ريس كلي ملو سياش وزمان عرب ولا شيش يرش كنا بيلغل بوش تعرف قميل دينا إيش حاول بيعنا بريرنا هو تايبان دير تامناش بيلغل بيعنا ويو وورشت سريعتي على إيش دي مت بيلغل يقنا دادولين هم دير دام مسير بوش يقولوا هنزا قرشيش يدوي أق سو مثلا تايبان ميرو وارتو توري ديش كادين تير وري ديش كادين ونوشي شا دوش دو دالا دوش ميوتشنا دوش دو دالا دوش ونوشي شا دينا فينا دو تون إمسانا دالا لير يقول دوش بيش ونحوي ترسا قميا بنون دوش دو حمد ريشاش داقيتي غير بيرشي إيدات دوكو بيرشي إيدات غير بيرش ويبوشن ريزة بوش إيش وين دعا إيتنا ويبوش دعا تيقول ريزة بو Постой, тагнен вопрос, нахчи да дать Богу вопрос, вообще не стоит, и собой шмах, юкту шпитаду, и воин зрение питанду, тагнен остой, нахчи бушун, войца туда умула, вой айдал, воин дал нагосту, вой деш, айдло воин деш, воин гушла, тавин докой, да воин зутах, то пекло, да воин, айкал кайсан, دير شغلشي ميتشنها يا ودنيا داخل تحت بان شعيت بال باشغل يعتقدون شو اللي نخلشي شيء وين مثلا تلفزيون شو لاساقينا دوز وبتشو رمضان عشدا موشتك ويا أو شيء دول دبيز ويا دقدات ذلك تخلي في تعبوش غير تعبوش هذا تعبوش خذ بس ميجلس حداك خلنا تقول احكي نصب تفضل ما تفضل بمشو هنا جيل جيل تقدرش شو قسم ذات سنة تقول سنة تيوش سنة يوش تقول نوشيلو تقول وين بتش أنا متعدو تنسيد إيش كم بشلو الحمد لله زوج دال خاصة بشلو
حلق زادناه ودي ساعة قست شوش دات قست مثي ولوش دات خدي الغولع دات خدي أول تسهل حيغ لوش ناخل مودو ناخل ديل لوش ناخل أثار إيش غولع بيدي خلا قست إيش إيشنا لا نيربو خون إيش تجيدو نوشيدو ورن ديكنا تعرضوا إيش وش كذا طبعا نوشي دات سيخر دوي بوش دوي تشار إيش تصبولش دخو باس إيش تجامية إيش عبدو وي ديك داو بودير شي تدار بولا وي تساويجري دو تساقام دو وي تسابيلا لوش تسان إسا إستوري لوش تسات إيد لوش تبدأ إنكاي لوش حدا يكناها ديق لورت إذا شيطان بوالبو أوز بلا شيطان بوالبو خي تخوليو دات لتاخ وي غوشا ديق توديشتو ديق يشيات يبق وانشيات وي تاخ وي بيجري دي عبش سي عبش تقية كربو دا القية بويل تقية شك قل لك دا نسويل وشو عشنيات دوش ديال توش نجرا تسانا دي قول ديال داس وإذا سير داسال تساوي ليش حدا يحتن دكتور دا مولا وضور دا صحوين قين حوري دا بقر دا يسقطها مسيد دا وسقطها تعول الوتا تبيجي تبيلو وسقطها سو شاديش تو لا die recht schon noch de masana die ona noch die ona ostoshne и провокационно камяду идештек дио и тезик бушнах би идеш дати камят основной больш было что а веймер а маду дио сакетек диона قيت رودا هذا نيش نيتي بول وي كوزا باش بغيلنها وي سيجر نشتو جيب هاتي توجر وين ويدي on zegt soms hoe dat ook terbaatje zo die boek bolsho zo boy zo is het ook eenmaal die doet uit het zo يقير برتبو ما غوشي قيستو ما يمش يقع ليلو شورتب إيوا إخوات شي بيز بوخ خلج شي بيز داخل شو تو قيست مش خربولون دويتر داتر إيسان ملتق أشين يقيريسة تويه أسين هو شو عسى تورو مسارة ستوبيز بريق جديون ساتير البوسول بادوش نوشية دوق خلوة عايشين دال سندكان سن إيه تنبنا حلقة ديل شولو دالي أول أحمد عج وعندش سن يو سن مارش نية إيدل يو دي بغير شو صدا غير شليش دوي ونيس دائم إستوريا ما خلى جيم شو صدا أنا الخير شخنا صابتنا كل شغلوه ودا ما يتسخلي هنز حياق القاش ديز بس أذن بس حاجة لازم يوين أوس وده كيستو بس تلشان ويبوش ديش خدو ويبوش ديش تلشان ويبوش خدو سوي تهم يت أروج يسوي سنة مخك باش كل ياس ملك مخك بيتشنا يت سن قارد تيبت ناخت صعوش كيتشنا أصدق نعبوزش بيجا سوي دقخو دير صعوش كيتر سيمنيني هو دير والله دي أصبتش لام تنهني يستقبل شيء تندير مصوت سقيتك كيتي ترحم باس تانا وبتشو رمزان عز إسرائيليا بيجتيونيا أرجونيا غالا تيركيستيا لوما مسنا ديش دقة لوش دقة إذا ويا قومدع ويتأخريوش تحندع وي نسل دي دو تنا ويتريو سندع دو دار سودي أحد سنا أتوبول كادو قيل ويختن دقنا وستيخني دو دالا وصول تجي هو أو شيء قيست ما قيست تعيش وشتو مساقي قيقا بقوي نوخشي قومي نوخشي دستويتنا يحيوش دينالدوش والدنيا دا ميتشن عاديون سياقش شي افتريتيتيوش موخشنا ووزاوش هق هوتي ديوانا سهر وي بوشت قام بيشول تقوي سو زابدي موانع عملوا أشياء واتشنا نوشي وولون شي ولا دات عادش خلا واتشنا نوشي هنا أشياء قتايا خشلون سويز ده تأخذ حبيتش
حقا حلقي هون قني كولي وجا كولي زي كولي كرتشي لويد سندرة ويدا مراحة خزا عم نيبيا دولي الولس دالازو تقبل وي بتشنا اور نوكشي ديكنا وس ديك وشاوش سنيبيا وي نوكشي تشوي خزيش تسنيش دينيش تساويرزو يزك تساويرزوش كوكتو ديشو كوكتوش خزا تحتير تحبق ويوش تحبوس خزعي دوي ووشي قياس المجدات نقبرت ويتسعل ديشتو ويتسعل لا تعش ويتسعل شو وندخل ديشتو Так. Ну, самое главное, самое важное в данной ситуации, мы не говорим о политической подоплеке, мы не говорим о других моментах. Самое главное, что нужно было услышать в данной ситуации, единство нашего народа. И самое главное, единство, еще раз, опять же, все подмечено. Я хочу, чтобы вы заметили, когда многие люди начинают говорить, якобы нас не слышат, якобы не знают, теперь вы понимаете, что эти люди, руководители, или они нас слышат, и они нас поддерживают. Это самое главное. Потому что в каждом эфире мы говорим то же самое. В каждом эфире. Поэтому данное видео просто на одном дыхании, четко, грамотно. Я говорю только с точки зрения исторических процессов, с точки зрения только того, что нам важно вне политики. Поэтому определено точное понятие, где бы мы ни были, как бы мы ни находились, родину свою мы должны укреплять. Мы должны быть одним единым целым. И вне всякого сомнения, без всяких этих разговоров, мы должны понимать высказывания этих старейшин. Нету твой, мой, этого нету. Понимаете? Когда мы начинаем делиться, дробиться, у нас обязательно, когда начинают говорить, когда начинают поднимать разговоры о делении, происходит обязательно кровопролитие. Обязательно те, кто ненавидит наш народ, воспользуются этим, пригласят, сделают все, чтобы мы друг друга начали проливать кровь. Я прошу заметить, вопрос ведь не стоит только в одних Уарстхой. Дорога, прокладываемая по Серноводскому району, она затрагивает такие общества, как Уарстхой, Эхи, Мелхи. Вот сейчас эта дорога, как вы слышали, она до Цойпиде. Цойпиде это уже Мелхист, это Итумкал. Поэтому все вот это потихонечку, кольцевая дорога идет по всей республике. Это самое важное, самое нужное. А что касается остальные какие-то разговоры, это уже то, что вокруг говорят, там собираются. Мы буквально недавно знаем, что в начале вот этого двухгодовалого процесса Красный Горшок, позвали Красного Горшка на совещание, обсуждают взаимодействие с имамом Шамилем во время Кавказской войны и так далее и тому подобное. То есть Лакиц приезжает, рассказывает там о каких-то процессах. Другие их приглашают, другие говорят. Мы же не приглашаем чужих людей. Мы имеется в виду и руководство, и мы у себя в эфире. Мы приглашаем своих людей для обсуждения своих вопросов, для решения их, для единства нашего народа. И это самое главное. Фактор, который нельзя убрать среди нашего народа. Поэтому, кто бы что ни говорил, что бы ни делал, собака лает, караван идет. Огромные деньги, огромные. Второе видео вы видели.
Мелхи, те, которые проживают за пределами нашей Родины, как они себя называют, что они называют. На этой встрече обсудили, и старейшины сказали, тот, кто с нами, мы их не отталкиваем. А тот, кто себя называет иначе, мы не можем никаким образом заставить насильно. Порядок, государство, республика, границы наши четко определены. То, что происходит у нас, мы решаем сами. То, что там за пределами обсуждают, это, честно сказать, меня не волнует. Что они там говорят, как они там говорят. Пускай там прокладывают дорогу, асфальтируют. Параллельно чеченской пускай сделают дорогу. С другой стороны Фортанги. Пускай ее заасфальтируют. Пускай на этой стороне проведут свет, газ. Построят трафареты, поставят. Начнут возрождать исторические объекты. Вот тогда уже можно говорить. Пока, кроме разговоров и упреков, с той стороны ничего не видно. С этой стороны мы четко проводим свою работу. И мы, я говорю, новчий народ. Поэтому я за это не переживаю. А там уже, конечно же, мы, вы, Бож, мы не делимся. Но насильно заставлять я никого не собираюсь. Поэтому, конечно, говорить может сказать, все проблемы в том, что орства не могут определиться. Наши орства, иншаллах, определились. И кто бы что ни говорил, там уже все понятно. Так. Так, сейчас, подождите. Ага. Вот как-то так. Орства определились, но есть горсточка людей и так далее. Санчо Панчо, а где твои донаты? Моих донатов нет. Если будут, я об этом обязательно сообщу. Я никого не пропускаю. Поэтому твой сарказм, твоя улыбка, твои подколы абсолютно здесь не нужны мне. Вы так сильно переживаете, что иногда кто-то может задонатить мне. Особенно сразу, и Хачи Эйль наш, нарнийский, сразу становится понятно, кто есть кто и на что они гораздо. Я, честно сказать, не знаю, снова же закончил исторический или нет. Но скажу, что знают ничем не хуже, чем многие историки, ситуацию по историческому. Я думаю, что за все время существования, пока шел этот процесс, он очень сильно подтянулся. Думаю, что Академия наук стоит задуматься над тем, чтобы уже решить вопрос и выдать диплом историка, поскольку он историю уже неплохо знает. Я думаю, за эти 3 года он уже заочно закончил исторический факультет, уж по крайней мере. Так, поступил донат. Таня задонатила. Таня, спасибо огромное за то, что задонатила. Огромное спасибо за то, что не забываешь помогать моему блогу. Время от времени донатишь. Но вопрос о том, что закончил ли исторический факультет, сегодня, конечно, очень такой бомбовый, я бы сказал. Так, что тут еще? Так, Башлам, почему ты не воспринимаешь шутки, сарказм? Это неотъемлемая часть нашей жизни, юмора. Не сердись. Нет, я улыбаюсь, но я думаю, что это была шутка. Если это шутка, я беру свои слова обратно. Поэтому не все зависит у нас от донатов. Но есть хорошо, нету, флаг в руки. Так, задонатил. Башлам, не обращай внимания на нарнийцев. Умар задонатил вот с таким сообщением.
Вот, сегодня приходит уже донат со сообщением. Умар прислал, написано, не обращай внимания на норнийцев. Не обращаю, поскольку есть такие братья и сестры и хорошие подписчики. Таня, продолжай в том же духе с твоей легкой руки, как говорится, Кверти. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Просто интересно мне было это, когда бы он не залез, у него... я думаю, что у него... ну, это, конечно... я думаю, что свободного времени у него нету, и он в свободное время все-таки исторические свои познания подтягивает и читает много. Почему-то мне так кажется. Вот. Норнийский автономный округ. Так и скажи, что ты никому не нужен. Санчо Панчо. Нужен я, не нужен. Если ты считаешь, что если от людей есть донаты, то ты нужен. Если нету донатов, ты не нужен, то ты реальный норнийский ХЧЛ. Что я могу тебе сказать? По крайней мере, пока от тебя оскорбления не вижу, я тебя блокировать не буду, но ты... В прошлый раз ты зашел, начал меня упрекать и говорить, что там подарили Бузуртанову новый телефон, что он набрал денег. Сейчас потом ты зашел, сказал, что мне телефон не покупают, а Бузуртану. Иди к Бузуртанову, изучай свою историю по этим каменным излияниям, которые он рассказывает. Что мне кто помогает, какая у меня аудитория, вас не должно касаться. Я вас приглашаю. Я вам говорю, зайдите в эфир, показывайте лицо и обсуждайте со мной, если есть какие-то общие интересные процессы. А если нету, ну что там? Нету. Просто задонатил, брат. Вот есть один паблик, Нарт Алан Орствой, который уже опубликовал фото и обвинил старейшин Орствой обвинять. Во-первых, я считаю, что представители нашего народа должны... в первую очередь знать, что мы не должны позволять оскорблять наших старейшин. Это наши старейшины. Я уверен, что если и на самом деле те люди, кто это, Нарт Арства или кто-либо, если Даудов узнает, что он оскорбляет наших старейшин, он приложит усилия, а потом они опять начнут говорить, у меня телефон украли, я этого не говорил, меня взломали, это обычный процесс. Мы не должны позволять оскорблять наших старейшин. Это наши граждане, это наши старейшины. Иштексан ункер хуатах, важнее, чем наши старейшины, никакие норнийцы никогда не будут. Поэтому... Так, Милана, да. Башлан. Соседям в личке лучше было бы его подтянуть и решить вопрос. Ну, вопрос пригородным районом, понимаешь, мы заметили это, Галмагал, мы заметили, что они никогда не поднимают вопрос, касаемые пригородного района. И, не знаю, может, какие-то у них понятия такие. Конечно, им было бы больше, там огромнее территория, а мы ничего, как говорится, не просим. Ни у кого. Мы только свое. Украли в 2009-м, в 2018-м вернули. Все. Мне тоже говорили, один взломали. Уарствай потомки мухаджиров, живущие в Иордании, Сирии, Турции, каждому народ себя относит. Вот вам и ответ. К какому народу? Они относят к народу Нахчи. Да, это правильно. Мы говорили с Турцией и Иорданией, они говорят, что они Нахчи. Так, да никто не подарит телефон, не переживай. Я не переживаю, это ты переживаешь. Подарит, не подарит, это не нужно. Пока мои телефоны дышат, я сделаю все, чтобы ты просто-напросто, ты и тебе подобные норнийцы, просто дохли как мухи. У меня 7 платформ, 7. Я есть везде, в ТикТоке, в Фейсбуке, в ВК, в Инстаграм, в Телеграм. Везде есть, кроме Ютуба. На Ютубе я пока еще не смог, там нужно мне... Но некоторые наши братья транслируют мои прямые эфиры в Ютубе. Ты не переживай, что у меня есть телефон, нету телефона. У вас привычки все считать по деньгам, по телефонам и тому подобное.
То, что у меня есть, я дотяну. Асыгаттаю штатом хачеет. Простите за выражение. Как там на фронте информационной войны? На информационной войны мы ведем. Правильно, мужчина слова делами подкрепляет. Сдохните, чеченофобы. Скорее, наверное, интернет войны закончится, только на паспорта можно. Так, Алаудин прислал донат. Сообщение. Анон. ВХХЦХ. И Идрис задонатил просто. Вот такие вот 2 доната. В Ютубе есть, бах. Ну, как я его еще назову? Скажите мне. Поэтому мы стараемся проводить работу, делать четко объединяющий фактор. А вместо этого, вместо того, чтобы обсуждать реальные проблемы, на сегодняшний день панкиси, кистинцы заявили, что они нахчи. Наши Уарстхвай заявили, что они нахчи, и что мы будем возрождать. И вот так идет все потихоньку. Ауховцы заявили, что мы идем по нашему пути. Поэтому самое крутое, самое важное в нашем вопросе – единство. Все будет четко, реально четко будет. Валлахи. Когда сейчас начнут восстанавливать везде, Дамлах, Мелхист, Тируэмлах, Чанты, Кибиш, башни восстанавливают, Пант Шатой, дороги делают, заасфальтированные дороги. Можно будет просто-напросто наслаждаться всем этим. Каждое, все, что мы будем делать. И не будет такого, я бы поехал в горы, если бы дорога. Дорога есть. Дорога, артерия, экономическая артерия строится. Знаете, когда можно еще увидеть нарнийцев? Когда я закинул Галанчорский район, строительство дороги, которую как раз-таки прокладывает через Свердловский район, один Чингачгук написал, просто отзовите, это вы делаете дорогу на Грузию, какая разница вам, куда мы делаем дорогу? Сделаем мы в Грузию, сделаем мы в Турцию, сделаем мы подземный туннель через Каспийское море в Казахстан. Никому дела нету. Главное, чтобы наш народ бартбош сахалит. Нас слышат. Самое важное. Вот наши паблики, которые ведут активный образ жизни в 2-3 часа ночи. Мы обсуждаем общественные проблемы, мы обсуждаем единство народа. Мы не ведем никакие там антиполитические высказывания. Нас слышат. Я уверен, что руководство нашей страны нас слышит, и они видят чаяние людей. И это самое главное. Это еще раз говорит, вот почему я говорил, объединяться давайте. Давайте вместе все объединимся. Чем больше у нас будет подписчиков, чем больше мы будем вместе, мы сможем реально идти вперед. Дружеские отношения с черкесами, адыгами, со всеми, с грузинами, со всеми, без разницы. Мы связывались с Иорданией, мы связывались с Турцией, мы связывались с Сирией, представители наших народов, которые проживают там. Мы связывались с представителем нашего народа с Америки, Франции, Германии. Все, да, у меня небольшая аудитория, в отличие от других. Да, у меня небольшие финансовые потоки и небольшие донаты. Но те ребята, которые у меня есть, они живые. До 3-4 во время пандемии целый месяц 100, 200, 300 человек сидели в эфирах до утреннего намаза. Это огромный живой потенциал, это активные жители нашего региона, которые переживают, которые говорили, мы в то время еще не переименовали, говорили, вот хорошо бы было бы переименовать наши районы, вернуть, заменить тюркские названия сел и так далее. Мы сказали, мы обсуждали, и как по веянию руководство услышало, районы начали менять, начали давать наши названия, все происходит. Но все должно быть постепенно. Мы должны возрождаться, мы должны потихоньку становиться на ноги. Это не просто слова. Снова же, вне политики, я не прошу там какие-то лозунги политические, мы это не говорим. Самое главное – единство, поддержка. Нас не так много блогеров, вы знаете, я вас очень прошу. Снова же, братья, когда есть у Нохчи Адата возможность, или Онхуаймах, или Хистори Нохчи, 5, 6 или 10 пабликов исторических, по мере возможности, у кого есть возможность, донатьте.
заказывайте рекламу. Это небольшие финансовые влияния. Помогайте нашим братьям. Потому что от того, что для многих 50 там, или 100 рублей, это небольшие деньги. По чуть-чуть, когда вы даете, эти ребята понимают, что они есть и они нужны. Без этих ребят, наших блогеров, информация важная, нужная, она не распространяется. И мы должны это понимать. Вот. Что касается красные флаги, синие флаги, это новые веяния, это новые выдумки. Я хочу, чтобы вы знали. До прихода шейха Мансура на территорию Нохчичуэ не было никаких флагов отдельных тухумов или тейпов. Не было этого. До прихода шейха Мансура. С приходом и революции шейха Мансура, если так сказать, на Кавказе, появились уже и флаги появились, и надписи появились, и только потом. И если кто-то сегодня начнет рассказывать, что у нас с древности были флаги, я хочу вам сказать, значит, этот тукум, тейп, нововведение, как и вайнахи, нахи термин, это нововведение. И им всего лишь максимум 200 лет. Они просто-напросто из одного народа отпучковались, считая себя отдельным, начинают выдумывать флаги, начинают выдумывать танги и так далее и тому подобное. Я говорю про нашу территорию. Снова же, что там соседи делают, меня не волнует. Я еще раз вам говорю, в истории нету никаких флагов. Те флаги, которые есть в наших музеях, есть у нашего народа, в нашей истории, это религиозные флаги, которые были после, во времена шейха Мансура, во времена имама Шамиля. Вот в эти времена уже появились стяги, флаги. Прошу вас не путать. Если себя древними считают, то они не могут говорить, и нету никакого доказательства, нету ничего подобного. Знамя, которое появилось позже, оно уже ближе к 18-19 веку. Адат хон дана дойтардац амасо давижити хайген хоршу. Я никого насильно не заставляю, конечно, по мере возможности я имею в виду, что это бала. Я знаю, что суна, как говорится, я вижу по себе, что тот, кто пытается донатить, у нас не такие большие возможности. Конечно же, я говорю, по мере возможности, не забывайте этих ребят. Тот, кто проводит эфиры, если у вас есть какой-то бизнес, заказывайте рекламу, чтобы как-то, если не хотите просто донатить, помогать. Это жизненно необходимо этим ребятам. Очень трудно. Допустим, у меня почти 10 книг, которые я заказал, и не могу их просто-напросто выкупить по финансовым возможностям. А если книга старая, она и того дороже стоит. Мы просто не потянем финансово, мы не потянем. А материалы нам нужно выкладывать. Многие люди, когда я закидываю, говорят, разве это возможно? Мы не знали об этом. Карты стоят огромные деньги, книги стоят огромные деньги, я уже не говоря о каких-то других вариантах. Поэтому по мере возможности, конечно, если у вас получается, помогайте. А почему у нас называют юрт так? Историю свою знать нужно. За последние 20 лет мы очень сильно много потеряли. Но ничего, все, как говорится, бывает впервые. Так, дальше. Есть информация, что Турция аннексирует Шейэту, Велагнайта, Диз и ничего, что 50. Конечно, правильно говоришь, Маршо. Так, что тут еще? Так, подождите. Так, есть информация, Северный Кавказ, исключение Ингушетии, Красноярска. Хотелось бы попросить, чтобы они ускорили этот процесс.
Турция ничего не аннексирует. Так, Вашлам, расскажи о братьях-кумыках. Что рассказывать? Взаимоотношения с кумыками были разные на протяжении. До прихода Ермолова были хорошие, а после прихода Ермолова немножко изменились, потому что Ермолов надавил на князей шамхалов кумыкских. Место, ареал проживания у них, конечно же, от Дагестана и до Кабардино-Балкарии, чуть выше даже. Поэтому те, которые у нас проживают, у нас очень хорошие взаимоотношения. Даже те, которые бабаюртовские, хасавюртовские кумыки после депортации, возвращения многим братьям, ауховцам помогли. Нужно учитывать это мнение. Но об этом я сделаю отдельный репортаж, да, и напечатаю об этом, Рамхальси. Я же говорю, жмоты вы, Санчо Панчо. Как вот ты... нет единства никакого у вас. Ну, благодаря вам появится и единство появится. Вот ты так сильно переживаешь за это, что есть у нас или нету. Ну ничего. Так, я смотрю, здесь переписка. Так. Так. Ибрагим, золотой век кумыков приходится на период совместно, да, Терско-Салакша между 17 и 18 веке. Но я думаю, в принципе, да, так и есть. Тогда почему у тебя телефон фигня? Санчо Панчо, ты так переживаешь за мой телефон, что он у меня какой-то не такой, старенький, не старенький. Ну какая тебе разница? Ты можешь не переживать, что бы ты ни делал. Я со своим стареньким телефоном много чего смогу сделать. А вот ты и тебе подобные норнийцы могут и дальше плакать и делать все, что вы хотите. Но я со своим стареньким телефоном намного больше сделаю пользы, чем ты. Ваша, мы вас называем Шишани, то есть меч, шаги радость, то есть меч радости. Ну, огромная благодарность, конечно, но у нас есть свое самоназвание, и мы, как называем вас черкесами, как называем других по своим именам, какие им они сами себя называют. Было бы хорошо, если бы вы нас называли Нахчи. Нас так, мы сами себя так называем. Но это, конечно, дело каждого. Там осетины Цацайнаги называют, кумыки Мачевашлар называют. Там. Каждый русские чеченцы называют. То это... Башлам, вас кошмарит не по-детски с этим стареньким телефоном. Джузи. А он вот заходит каждый раз, подкалывает меня насчет телефона, подкалывает меня, что там насчет донатов. Ну, это убиду. Машу там ответит, если что. Машу у нас скрытый нацик. Еша, беша, ушел. Башлам, на 23-й сможешь приехать, брат, к нам? Хотя бы хотелось посетить памятник в Грозном. Я постараюсь, братья. Я не знаю, какие будут у меня возможности. Пока у меня возможности не самые лучшие. Но я постараюсь приехать. В этом году получится или нет, я не знаю. Но мы посмотрим, что возможно будет. Я почти на всех мероприятиях там бываю. Если получится, приеду. Все по воле Всевышнего Аллаха. Поэтому заранее говорить, приеду я или нет, не буду, но постараюсь. Да, Амин, это, походу, нордийский Хачаэл, он вечно там переживает за это. Ну, у него такая вот деятельность, переживать. Видать,
Этому их обучают. Я уж слишком... Ассаламу алейкум, брат, умоляю, помогите уже за эти рассылки видео. Обращаю, что Рамазан Кадыров дошло видео обращение у меня на странице с уважением. Гулиев, у меня нету взаимосвязи с Рамзаном Кадыровым. Я не занимаюсь политикой. Я прошу вас с такими вопросами ко мне не обращаться. Камеры на 5+. А ему что надо? iPhone последней модели, пусть донатит у меня. Нет, он специально любит подкалывать. Мы не нацики, мы любим свой... Мелхи, это просто было... Это сарказм был, Ваша. Я знаю, что не нацики. Знаю, конечно же. Аллах, Сейдойлха. Гилшан, хорошо. Башлам, откуда произошло название Сасан? Сасан название пошло от персов. Персы называли нас сасанами. Некоторые, конечно, пытались наши историки название Сасан связать с сасанидским царством Древней Персии. Как говорится, с лордом связь есть, Башлам у тебя. Мелхи, лорд заходил несколько раз ко мне в эфир сюда. Это было по поводу памятников. И кто-то пошел, нажаловался лорду, что я здесь что-то там наговаривал. И он заходил 2-3 раза в эфир. А вот здесь в эфире, как бы мы поговорили, я выслушал. Он сказал, чтобы мы не оскорбляли, что, ну, вот такого формата. Других, как бы, как и у всех, у него есть своя страница. Если ему написать, вот такая связь. Ты пропустил. Я понял, я прочитал Комы Курда. Поэтому, как таковой, у меня спецсвязи с руководством региона нету. Моя связь, моя спецсвязь, все, что у меня есть, это мой блог, в котором есть вы, мои дорогие братья. И они точно так же, по крайней мере, некоторые из них заходят сюда и видят. Не знаю, общаются они или нет, имеется в виду, они пишут или нет, но кто-то слышит, кто-то нет. Но жалуются им на наш блог часто, и он именно в фаллическом памятнике, который там обсуждали. Хотя я этого не говорил. Был нарнеец, который зашел снова и снова, задавал вопрос про этот памятник, который так сильно горячо любит обсуждать Бузуртанов. На что я сказал, что я не хочу отвечать на этот вопрос. Но вот такое действие было у нас в прямом эфире. Тамирханов, и вы еще в курсе уя. Вот так вот, как говорится. Есть один боец ММА в Инстаграм, Исламбек Эльмурзаев. У него тоже на странице флаг красный с надписью Арства Канта и Пцеча. Весь такой религиозный фитнес сеет он. Я, честно сказать, не знаю, где он есть. Если, конечно же, он находится на территории Чечни, и если он распространяет вот эту идею, если это и есть, конечно, конкретно сепаратизм, наверное, ему бы до того, как это кто-либо из руководства не заметил, лучше бы убрать, конечно, это фитна. Я не противник, если он с точки зрения истории как-то это делает, но... Башлам, почему тебя не спонсируют или не дают какую-то работу в историческом плане, таких людей, которые нам сам трудятся, любят? Ну, Ваша, я благодаря вам, я есть здесь, блог веду. Что касается работы, я подрабатываю иногда. Будет работа, работаем. Нету работы, общественная работа, блогерство по мере возможности. К сожалению, не всегда все получается. Со временем, может быть, заметят, посмотрим. Планы есть на будущее, может что-то изменится в лучшую сторону. Планы есть, будем работать, будем стараться. Нам нужно весной, летом выезды делать. Шаройский район, и Тумкалинский район, Шатойский район мне нужно закончить. Главное, чтобы аудитория живая побольше бы добавилась к нам. Это самое важное. Он знаменитый боец в Ингушетии с длинными волосами. Если он с Ингушетии, то мы ничего не можем ему. Это их регион, и они имеют право делать, что хотят. Я думал, вы говорите про наш регион. И снова же, вежли, то, что есть у них в регионе, с церцами, они имеют право, что хотят сделать. Муслим 05. Откуда слово нахче? Муслим, об этом очень много. Послушать нужно тебя Хасана Бакаева, послушать нужно упоминание нашего народа как Нахчи начинается
с древней с записи, которые есть в Древней Армении, на государство, которое называлось Нахчиматяне, то есть нахчи, которые говорят на языке. В грузинской летописи мы упоминаемся как народ Нахчи, 1310 или 14 год, то есть 14 век, 7 век. А Хасан Бакаев вообще утверждает, ва алейкум салам, ва рахматуллахи ва баракату, мама тоже нормально держится. Как говорится, Хасан Бакаев связывает это название с древним поселением Нахчеванами, место, где впервые после потопа организовали строительство Нахчи через А. Арстоевский остаток. Да. Так, дальше. Цепцел. Нахчи. На дороге горного Стваймов тоже имеются. А вы это кто? Темирханов, Найнигу, Нахчиу и так далее. Ты про автономный озеро Нахчевань? Нет, область. Нет, он про города Нахчевань. Да, один из этих местностей тоже туда входит, но их всего лишь по последней версии Хасана Бакаева таких нахчеванов около 5. Есть в Персии, есть в Азербайджане, Армении, Турции и в Грузии. В Грузии, кажется, переименовали, в остальных местах они остались, вот эти городища, города, которые назывались Нахчевани. Вот. Так, что у нас дальше? Башлам, прочитай мой вопрос, Мялхай. Ты про какой вопрос? Нахчи от народ Бог дарей. Я сказал, Нахчи означает люди же. Да, конечно, народ. Народ вообще там считается некоторый народ Ноя, вообще народ в этой местности. Нахчи народ этой местности. Неправильно, не земли чеченцев, Лоша. Этого я не говорил. Это немножко... Кто-то задонатил. Ага. Эльман просто задонатил. Без всяких сообщений, просто задонатил Альман. Альман проснулся. Арстхоевский, где ты? Обычно он был там. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Так, Ибрахим Совусу дал. Алейкум салам. И... Так. Здесь написано Арцах. Арцах написано здесь. Да, мне его подарил мой друг. Он грузин, правда. Говорить и рассуждать это хорошо, но донатить не забываем, труд любой ценен. Таня, спасибо огромное. Ты за то, что выручаешь.
за то, что напоминаешь. Это на Горном Карабахе, знаю. Знаю, Вартан, знаю. Какая сегодня тема? Тема разная. Какую вы захотите, мы можем говорить. Да, это Валхадерес Хилшатой Рамзан. Какую вы хотите говорить, то и будем. Я с радостью пообщаюсь на любые темы. Там памятник такой же есть, наверное. Нагорный Карабах — это Азербайджан. И Алхой. Я не говорю, что это не Азербайджан. Как ты считаешь, Башлам? Так, освободилась. Да, есть. Варандо есть три. В Армении, кажется, Варанда есть название. Как ты считаешь, гордым диалектом нашим достаточно является время и сохранение удастся? Я думаю, что, к сожалению, Мялха 9997, к сожалению, нашему языку уделяется мало внимания, но это гордым диалектом или разницы нет. Это проблема наша. Во-первых, наши люди не хотят учиться. Во-вторых, наши люди не хотят распространять и заниматься работой. То есть нужны люди, которые будут это распространять будут доводить до людей, будут изучать и интересовать людей. Блогеры, народ, молодежь. Мы, знаете, в чем проблема? Все хотят просто-напросто тупо сказать. Вот у нас язык пропадает, нам бы, вот хотим, чтобы государство все сделало за нас. Но носители этого языка не столько государство, которое занимается какими-то социальными вопросами и другими вопросами. Носителями этого языка являемся мы, народ, гражданское общество, общественные организации. Нету никаких общественных организаций, которые бы выделяли огромное внимание для возрождения чеченского языка. Чья это проблема? Университеты есть, институты есть, там ждут, зовут педагогов. Идите, изучайте свой язык. Молодежь не идет. Все хотят стать прокурорами, мэрами, политиками. Никто не хочет быть лингвистом, специалистом высокой области. Это проблема нашего народа, нашего общества, которое не изучает наши диалекты, горные диалекты, и глубоко не изучает наш язык. Без разницы какой. Истории любителей у нас тоже, только чтобы один раз спросить. Так, кто-то задонатил, сейчас подождите. Задонатил Алаудин. Анон Кудряшкш Даяхна Мабах Скотинова. Вот такой донат какой-то странный. Анон Кудряшкш Даяхна Бах Скотинова. Я не знаю, почему здесь кудряшки и скотина все идет в одно, как говорится. Вот. И все, конечно же, собираются, у меня спрашивают, а уделяется внимание, а делается, надо все делать. В первую очередь мы этим должны заниматься. Если простой народ будет уделять этому внимание, если люди поймут, что нужны специалисты в этой области, люди потянутся. Возможно, им поднимут зарплаты, возможно, они будут востребованы. Но у нас сейчас не востребованы. У нас, как этих называют сейчас, подождите, больше востребованы, как этих людей, которые делают эти губы, пластическая хирургия, или как он называется, макияж, мейкапы, пейкапы. Вот это намного больше востребовано, чем изучение родного языка. Культ образования потерял смысл и утерян после развала Советского Союза. Понимаете? В Советском Союзе было великолепное, сильнейшее в мире образование. Сильнейшее образование было. Сейчас мы больше заинтересованы в бьюти-блогерах, мейкаперах, косметологах, все губастики, мубастики, все остальное, все на западный лад. Вот эти типеры, токеры, танцевальные, корейские группы малолеток, японские малолетки, эмочки, готы. Мир сошел с ума. Мир погряз просто-напросто в интернет-пространстве, которое не изучает, не приносит никакую пользу для своего народа, для своего языка, из чего-либо.
Понимаете, вот о чем я говорю. У нас перестали изучать астрономию, у нас перестали изучать глубоко геометрию, инженеров. Этого всего нету, понимаете? От этого отказались. И потом, когда мы обвиняем все, вот руководство или страна, вот президент должен. А при чем тут президенты? Ну, президент, он занимается своим. Если народ отвернется от всего остального и начнет заниматься своим чем-то, возрождать свое, людей превращает в скотину, людей превращает в быдло, чтобы они не умели постоять за себя. Люди уже многие не умеют писать заявления сами. Понимаете? Люди уже перестали, уже не знают, как нужно написать заявление. Когда ты говоришь про Пушкина, многие даже не понимают, что Пушкин это писатель, великий писатель. Что есть мировые классики, ты говоришь, назовите мировых классиков, не могут назвать, сказать мой любимый Лев Николаевич Толстой, как классик мировой. У кого-то на первом месте стоит Достоевский. Ты говоришь, читал Достоевского, идиот. Все смеются, ха-ха-ха. Они даже не знают, понимания у них нету, что же, о чем вот это вот вообще великое произведение. Ну там их много разных, я вообще. Вольтера, Пушкина, вообще перестали читать. В свое время, еще в студенческие годы, я увлекался Осипом Мандельштамом. Будь он еврей или кем угодно, будь он Пастернак или... Мне без разницы. Но нету таких вопросов, вы должны понимать. Нету. Когда вы слышали в последнее время, чтобы люди говорили реально о каких-то вот таких проблемах? Людям это не интересно. Все гонятся за длинным рублем. Благо, надежда есть на тех ребят, которые уехали в Европу. Я поэтому призывал всех наших братьев и сестер, которые живут в Европе, в Америке. Пожалуйста, ради Всевышнего, дайте своим детям учиться. Оксфорд, Гарвард, Сорбонн. Делайте все, что угодно. Отдавайте последние копейки, но отправьте их учиться только. Пускай они отучатся. Вот в чем проблема. Мы удивляемся, все говорим, великая трилогия, там, «Властелин колец». Мы говорим, что великая, там, я не знаю, там уже не трилогия, «Гарри Поттер». На самом деле, это великолепные произведения. Это сильнейшие произведения. Женщина, которая написала, она была одной из бедных, но сделали экранизацию, написали книгу, она чуть ли не считается сейчас одной из самых знаменитых женщин в Англии. Просто за одного произведения. Вы думаете, наш народ не способен на это? Почему у нас нету больше Айбузаров, Айдамировых? Почему у нас нету? У нас нету. Это проблема нашего народа. Сесть где-то на лавочке, щелкать семечки, обвинять власть и правительство мы всегда можем. Последний хороший писатель, поэт был Умар Ярычев, да, где что он умер. Сейчас назвать таких людей ты уже не можешь назвать их, единицы остались. А кто-нибудь идет туда? Не идет. Европа и весь остальной мир потирает руки и говорит, оставьте их. Они скоро передохнут. Потому что мы не обращаем, мы воспитываем плохих медиков, у нас от этого гибнут люди. Мы воспитываем плохих инженеров, архитекторов, у нас разрушаются здания. Опять же люди гибнут под этим. Плохие инженеры, у нас машины никудышные, я имею в виду российские. Люди дохнут как мухи в этих машинах. Все это почему? Все из-за чего это? Из-за нашей малообразованности. Да, оружие делать, конечно, много. В этом плане, может, и ушли вперед. Надеясь на великое будущее. Надеясь что-то. Да, можно считать многие минусы СССР. Можно говорить много плохого. Но в СССР, по крайней мере, было образование бесплатное. В СССР было достойное образование. Была медицина неплохая. Все смеются, вот говорят, многие начинают критиковать меня, говорить, что плохая. Извините, по модели Советского Союза медицинские заканчивали Куба. Куба сегодня в мире считается одним из государств, оно не богатое государство. Было сколько в изоляции, за счет СССР жили. Но на сегодняшний день считается, что Куба одно из государств, где лучше всех
лечит онкологию. А она училась по советской системе образования. Вот в чем проблема. Начиная от изучения языка, так, задонатил Башлан, дал эту буалха. Умар просто задонатил, написал, ну, желает удачи. Дересхил Умар, дал саду дайтник, будисник, Аллах дал, израшка судахил. Огромная благодарность всем, кто хоть понемножку донатит. Это очень важно и нужно для нашего блога. Не забывают и присылают донаты. Я огромную благодарность выражаю всем за то, что помогаете. Я специально, целенаправленно, я знаю, что в стримах многие люди, никто не говорит, не благодарит, возможно, за каждое, но каждое сообщение я зачитаю и благодарю. Это вот моя фишка. Надеюсь, что очень, как говорится, важно. И я считаю, что людям как бы не было трудно, если они помогают, они достойны этого. Начали мы, конечно же, от изучения до, как говорится, родного языка и диалектов. Еще раз я вам говорю, изучение диалектов, возрождение родного языка начинается с меня и с вас. Если мы будем публиковать, говорить каждое слово, говорить о своей истории, о своем языке, будет возрождаться. Если мы будем в таких эфирах наводить дружеские отношения со своими знакомыми, показывать свою лучшую сторону, свое культурное воспитание, а не хомячить, оскорблять, унижать за какие-то исторические процессы, никто не в ответе. Простой русский народ не в ответе, простой чеченский народ не в ответе, простые лезгины, азербайджанцы, они не в ответе за то, что какая-то политика проводилась несправедливо. Тираны, диктаторы были всегда, во все времена и почти во всех государствах. Если вы думаете, что Европа стала такой хорошей и благодатной, потому что у них всегда была демократия, нет. В Европе было тоже очень много, в историческом процессе было очень много плохого. Сжигали, просто за цвет волос даже сжигали рыжих, говорили, что они ведьмы. А как они воевали между собой, ночь длинных ножей, хрустальных там, и так далее и тому подобное. Просто не перейти, просто Европа через это все прошла. И вот говорить, что там все хорошо, у нас нет. Все эти процессы, они сопутствуют любому государственному устрою. Просто кто-то проходит более хорошо, а кто-то проходит через такого тирана, как Сталин. Между прочим, Сталин погубил намного больше народов, допустим, Советского Союза, больше русских уничтожил, даже чем самих чеченцев. Но есть до сих пор сегодня некоторые военные, некоторые преподаватели, так сказать, фанаты Компартии, так сказать. Возможно, коммунистическая партия не вся виновата, но, однако, есть те, которые оправдывают, говорят, а если бы он это не сделал, было бы все другое. Раскулачивание и так далее и тому подобное. Но извините, насколько я знаю, когда Россия впервые ввязалась в войну, в Первую мировую войну, так, Альман просто задонатил. Альман дал саудал, а дает индал донат. Когда Россия ввязалась в Первую мировую войну, среди всех государств мира экономика России была на лидирующих местах, чтобы вы знали. Ну, вот так ввязалась в ненужную войну, заступилась за так называемых братьев и оказалась в глубочайшем кризисе. После этого кризиса последовала революция, смерть династии, царской империи и так далее и тому подобное. Да, вы можете не верить, но российский рубль был одним из сильнейших государственных, подкрепленных государственных финансовых возможностей, которые было в России. И все было не так просто. СССР на начале теракты утопили свой народ в крови, в первом периоде, особенно 30-е, начиная вот с 20-х по 30-е, 40-е годы. Ну, после смерти Сталина, с приходом Хрущева, дальше уже потихоньку люди могли где угодно поехать в любой в СССР город, прямо в машине лечь спать, утром тебя никто не убивал, никто не подходил, не говорил, ты узкоглазый, ты там черный, ты такой, вот всякое было.
хорошие моменты тоже в жизни были. И говорить, что все неправильно. Многие наши, самые лучшие умы нашего народа, именно нашего народа, получили образование в Советском Союзе. Не стоит об этом забывать. Будь то Абузар Айдамиров, Хазбулатов, Руслан, который сегодня был вторым человеком. Ну и многие другие, не считая плеяду всех ученых, которые великолепно отучились и сегодня преподают в университетах нашей республики. Вы знаете, если бы наши чайдакан башланба, вообще пока от роста волосов чак ходишь, будь чай, да, очень чай, дуца лимонный дусом чай садится. Что я хотел сказать? Вот мы всегда любим что-то обвинять, но вы представьте себе, если бы плеяда наших ученых думала бы теми же стереотипами, как сейчас. Вот кафиры, русские, жиды, вот они такие, мы не будем получать образование советское, мы никогда не хотим жить в Советском Союзе. Если бы они вот такими стереотипами думали бы, наш народ бы уничтожили и дальше. Но они, зная несправедливость диктатора, такого как Сталин, Берия, отказавшись от этого всего, учились, показывали своим трудолюбием, своими познаниями, сделали рывок. Понимаете? И мы показали, что мы ничем не хуже, чем остальные северокавказские или какие-то советские. И второй человек в СССР, между прочим, был именно непосредственно представитель нашего народа. Как бы это кому-то он плохо, кто-то его долюбливает, кто-то недолюбливает. Но образование – это великая мощь. И только в образовании есть будущее для нашего народа. И сегодня всех, кто уехал и живет в Европе, взрослые, младшие, я вас прошу, ради Всевышнего Аллаха, ради нашего народа, дайте своим детям отучиться, заставляйте их насильно, делайте все, что угодно, но заставьте их учиться. У нас будет завтра. Если мы не будем учиться, у нас не будет завтра. И мы реально будем порождать все новых и новых ногчей, которые будут просто-напросто, в конце концов, запущены вот этими лозунгами. Какой-нибудь Чингачгук прибежит, скажет: вы, ногчи, должны воевать, хать, и мы побежим воевать. Вот это вот страшное дело. Только мы возрождаемся, и нас на убой отправляют. Башлам, тейпан милоха, со тейпан эхшбату. Башлам, ты видел книгу про хазарский каганат, выпущенную в Америке? Нет, не видел, Рустам Грозный. Бешхол дик дол де мятсуныши. Бешхол дик дол де мятсун. Короче, это ваша какая-то своя тема, походу. У вас какие-то, Башлам, Машудуха. Борз, ты издеваешься, что ли? 30 с хвостиком мне. 30 с хвостиком. Не буду я тебе говорить, сколько мне лет. 50 мне нету. 40 мне нету. Так что я еще пока в критерии не такой старый. Вот, поэтому... Ну, Засобор знает, сколько мне лет. Он же обещал мне заявиться на день рождения. Но до сих пор ждем-с. Если мы не будем придерживаться религии Аллаха и Нахшала, то мы умрем. Мансур Сансар. Валлахи, биллахи, талахи. Рустам, я бы сам хотел, но у меня сейчас возможности очень нехорошие, братья. Поэтому для меня сейчас купить книгу, это такие... Я последние книги, которые вам так много говорил, я их не смог приобрести. Я просто не потяну их. Пока это он шбац. Что я хотел... Я «Капитал» читал. Маркса ты «Капитал» говоришь? Великое произведение? Ну, 12 томов не читал. Что я хотел сказать? Что-то я хотел, Башлам, поддерживаю каждое твое слово. Вот они в начале, в конце. Башлам цакошо халх.
Идрис, сакошалма, ну хвостик, ну я же не соврал, Идрис. Я не соврал, да. Хвостик будет, может быть, 9 лет, Идрис. 30 с хвостиком, это может быть 9 лет. 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, это с хвостик. Это все хвостик. Понимаете? Вот о чем. Поэтому про хвостик оставим. Много мне лет. Лысый я, старый, больной человек я вообще. Цонгш. Но экономические книги, они все тяжелые. Понял, Засобр, понял. Что-то я говорил, вы меня сбили, и я ушел куда-то не туда, не в ту степь я ушел. Это уже Кувыки. Да, 9 тоже. Так. Башлам, говори, 20 лет, а остальной стаж. Да, Башлам, слышал специалист, историк, который комментировал, и там упоминается Нахчи. Сейчас мне скинули, тоже скинул один брат, вот, тоже книга, но она меня очень заинтересовала, то, что он мне скинул. Ваша, вот он мне скинул, смотри, он говорит, ассаламу алейкум, ну, и так далее. Имя, прочитай книгу Самуэля Крамера «История начинается в Шумере». Говорят, очень сильная книга, я не знаю, у меня ее нету. Прочитай и сними видео об этой книге. Там есть свидетельство древнейшей истории чеченцев, которые мало кто знает. Так что, говорят, очень сильно. Самуэля Крамера. Я не знаю, наверное, электронная версия есть, но я постараюсь ее достать. Электронную версию я не использую, потому что, к сожалению, сейчас нету доверия многим вещам. Попытаемся, по крайней мере. Это жизнь. Марко, ты зашел, чтобы мне показать потолок или аэропорт? Ага, и как всегда эхо. Башлап, хэшуй. Хэшу, Эхо, яс. эхо, яц. Яс. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Чё? О, алейкум салам. Да, Лауга, Башлап. да, сам, да. Вес гонять надо, я знаю. Маша, ты собрался улетать куда-то? Не, Башлап. Я только прилетел. События, он захотел, что это волос, что да. Башлап. Очередной раз, что тебе там подарили? Не, события. Мосту кучу вчера, баркала, говорят, чего, да. Ладно, ладно. Да. Возы, Поздняется гул, просто пошел, да, возы, бандош. Ах ты сволочь ты такая. Я знал, что вы рыжие, бесстыжие, но... Какая что, посылка полосона, да? Хаятно, могет только, да? Ну я догадываюсь, да, понял. Да. Тебе дарят крутые подарки, ага. Не, события, не торопи события. Пошла, события. Уровни всех равно событий, не лишь дать, наслаждаться лишь моментом, да? Тебе явно примере, пластиком, поэтому дарят такие подарки. Рубаш, примерите, не раз, а я стоп. Ок, за кислок он вышла, кисло хую, а так, кисло, я. Это не касается тебя. Я ты так. Дальше, хуя. Сабыр дела, вышло, сабыр дела. Да, ешь дела, что сабыр дела. Короче, все.
Короче, разные вы. Вот джемпер, свитер, что я очень раз слышал. Короче говоря, да. И что он был? أنا شايف جاي بس ليرن حد واحد شوية ليرسل مش هم ديريس خيلة أوش لا هاي في ريل ضم ما بقى ساعات ديك نار بيرن سارش توش ديك ووكس ديك صندوق تقويزهم صندوق. Уважаемые мои подписчики, сегодня наш дорогой брат Маршо еще раз доказал, что когда тебе 30 хвостиком, тебе ни твои подписчики, никто не дарит ни духи, ни джемперсы, ни пемперсы, ни куртки, рубашки. А если ты молодой в рассвете сил, как тебе, как Маршу, там 20 с лишним лет всего лишь, тебе делают крутые подарки, и ты ездишь их встречать в аэропорту, я благодарен тебе, Маршу, за то, что я рад, что смог, конечно же, каким-то образом тебе помочь. Кто-то задонатил, просто Аллах дал саду, кто бы не задонатил, огромное спасибо. Я рад. 300 евро стоит Elmix. Но я рад, хоть, пускай там в кармане хоть 1000 евро было, я буду только рад. Валлахи, нету у меня, 1000 евро это ерунда, поверь мне. Просто не могу это показать. Зависти. Я рад, что моему брату дарят четкие, крутые вещи с Европы, поддерживают его. Он такой же рыжая сволочь, как я, но помоложе. Молодость всегда берет свое. Я уже старый, битый волк, лысый волк, я бы даже сказал. Поэтому, что поделаешь, это жизнь. Как говорится, Маршо похвастался возле Аумш. Ты каждый раз, походу, мне при встрече хочешь показать, что тебе подписчики подарили. Я рад за тебя. Я рад, что у тебя подписчики живут в Европе, и что они не как мне обычно говорят, а потом пропадают, а доводят до конца, что вы там в директе общаетесь, или как ты там еще говоришь. Еша. Да, так что я поздравляю. Я рад за тебя. Что еще ты хочешь, чтобы я сказал? Скажи, что я должен сказать. За меня, что ты порадовал. Я рад за тебя. Я, Валлах, клянусь, я рад за тебя. Нет, он вышел, брат Лезгин, мне не дарят, потому что я не такой красивый, не такой молодой, как Маршал. Я уже старый калач. Ой, Başka ne deva tajima zna подумаешь единственное перегорелся голова tajima поводу что реклама делает я хочу показать, что мне достается в конце концов. Вот сейчас хочу показать, и Маршу тоже. Маршу, вот что мне достается обычно. Мне Холил был слышал. Прочел? Что там написано? Вот такова жизнь, понимаешь? Кому что, тебе крутые вещи, а мне бесполезные книги и так далее и тому подобное. Ну, что поделаешь? Каждому свое. Но я рад за тебя, реально рад. Я, так скажу тебе, счастлив. Наверное, ты реально крут, брат. Ты крут. Да, вот это за мной пришел. Есть такое дело, да? Да. Басман, дик додала. Он дерис, филдом. Ты видишь, что ты можешь, да? Он удалил, пенкер был, вдруг видишь, да? Ты вот это правда говоришь. Алейкум. Один написал, тебе, брат, книги надо дарить. Мне то и делает, что книги... Мне то и делают, что книги дарят. И если хорошо, если бы эти какие-то были бы исторические книги. Вся моя жизнь сплошная книга. Как мама говорит, пойдем дарить ее. Башла. Флаг хакочер в Германии. Так что вот так как-то, братья.
Вся моя жизнь в сплошных книгах и так. Нет, так-то у меня есть волшебная палка. Но она не селфи-палка, а вот такая вот. Нервы успокаивающая вот так, чтобы, если я не достаю вот так, видите, что-то, депрессия, стресс успокаивать, там, лысина, чтобы там массировать. Вот, есть. Ингушский флаг, да, тоже будет. Ингушский флаг будет, немецкий флаг будет. Я же говорю, флаги, книги. Книги я сам гайду эпоз. Эдайт бах. Книги я сам. Да, вождь Иро. Такое я не скажу, Башлам. От Засобра коньяк пришел твой? Нет, коньяк не пришел. Ни от кого не пришел коньяк. Так что, вот как-то, так что все походу мои подарки, которые отправлены были мне кем-то из Европы, они идут прямо транзитом к маршу. И он потом хвастается. Мне футболку подарили, мне там духи за 300 евро подарили, там самый чистейший французский парфюм. Мне там другое подарили. Не скажу, что в кармане, но в кармане тоже что-то подарили. Но это хорошо, это великолепно. Да, реально, я думаю, что иногда нужно отвлечься от... Короче, за собор. Сейчас люди точно тоже не поймут. Напиться виски, а потом сам себе харакири сделать с топором. Пошла. Теперь за резинку опять антистресс. Да, подожди, сейчас. Ну, поскольку мне Джузи напомнила, сейчас надо иногда отвлекаться, чтобы иногда мои подписчики, не всегда мы говорили о каких-то тяжелых, серьезных, как говорится, подождите, серьезных темах, иногда, чтобы они отвлеклись. Вот есть такие резиночки, их одеваешь на руку. Но обычно это делают при терапии, и вот так стучат. Когда ты нервничаешь, надо вот так постукивать себя. Ну, тот, кто занимает... А резиночки все-таки есть. Алейкум салам. Махил хунгинхум яриаз. Махил хунгинхум яриаз. Не знаю, не видел. Честно сказать, нет, у меня... Маша, дай-ка я пойду посмотрю, скажу тебе честно. Есть ли у меня что-нибудь? Нет, духов у меня давно не было. Давно не было. Знаешь что? Наверное, лет 5 тому назад, сейчас я тебе покажу, лет 5 тому назад мне подарили вот такую вещь. Я все всегда хранил. Она, наверное, уже все, бесполезная, конечно же. День начинается с тебя там. Ну, я фактически не брею, поэтому использовать этот парфюм не пришлось. Ну, лет 5 или 6 тому назад, или 7 тому назад мне подарили его. И вот с тех пор он у меня лежит. Вот. Вот, сейчас, подожди, еще покажу. Стоять. Вот такую Мерседес зажигалку у меня подарили. Потом вот такой знак Мерседеса. Мерседеса нету, но маленькие вот эти есть. Кстати, очень крутая вещь. Сейчас еще покажу. Вот. Мерседесовская. Вот. Она фирменная. Ей лет 12. Вот такая вот она. Здесь ложка, пилка, станок, щетка. Короче, вот такая вот крутая вещь. Чтобы мне когда бы либо не дарили, я его всегда сохраняю. Есть вот такая маленькая сумочка. И знаете, что в этой маленькой сумочке? Нет, ничего золотого нету. Сейчас я с правой руки. Бисмилля. С правой руки возьму. Вот есть вот такой маленький Коран. Вот. Вот он. Я его не открываю, он запечатан.
Вот такой вот Коран есть. Вот эти подарки, когда я еще был молодым и таким, как Маршал. Мне его задарили, а так 25. Вот так и живем. Так что я поделился с вами со своими подарками. Коран самый лучший подарок. Я даже не помню, кто подарил, он маленький такой. Обертки, конечно, такой простенькой. Вот что есть, то есть, как говорится. Так, что там еще? Сейчас зачитаю ваши сообщения. Сейчас Машу Киса. Я говорю так. Так, парфюм был создан для... подождите. Башлам, давай как-нибудь пригласим Хасана Бакаева. Я с радостью хочу пообщаться с Хасаном Бакаевым. Задал бы ему уйма вопросов, поделился бы с ним тоже информацией, но это, как говорится, не от меня зависит. Задонатил брат Умар с сообщением от Шарой. Шаруй Берзлай задонатили. Умар дал саадуэл. Буду иногда уберкетуэл. Донат зачитал. Так. Не для коллекции мы-то не пьем. Правильно, за собор. Абсолютно верно. В кармане ег хайер дюнян мехах хумью. Вата. Крид. Этот парфюм был создан для английской королевской семьи. Мама, бюстекюэл. Мама в эфире. Салам алейкум, алейкум салам. Махил хум гин хум ририз. Так, это поздоровался с мамой. Маршу киснаек бухтсери. Так, что там? Скоро норницы будут дарить нам всем успокаивающие вещи. Башлам. Док беркет. Док. Айса почти угадал. Так, что, брат, после этого видео подарок тебе. Да, не, я не для этого. Я просто с вами хочу пообщаться, чтобы вы чуть-чуть улыбнулись. Ибра Беркет и Сегу Башлам, брат, ты там еще гель. За собор, зачем мне гель на эту лысину, скажи мне. Мне гель навряд ли подай. Сун, кому эта резинка нужна? За 300 евро были вообще, а вот у Машу, да, за 300 евро не было. Осталось подарить маленький Мерседес карманы. Да, тоже верно. Так, карман бесценно был, дороже золота. Коран самый лучший подарок. Согласен. И сейчас молодой и все еще впереди, я уверен. Спасибо, Таня. Лучший подарок. Потом покажи мне Мерседес Сейла. Он сам. Не, Мерседес не было еще такого. Башлам, у него труба сломалась. Татьяна Цагохон подкаче. Яцун за соборцун бера дот индау. Спасибо за донат. Башлам, а Амина Тисаева не хочешь пригласить? У него тут аккаунт есть. Я с радостью. Кто бы ни пришел, я с радостью приму. Таня Маряю. Ассаламу алейкум, Башлам. Ва алейкум салам, Сайхан. Нормально. Хасана Бакаева телефон сломан. Ну, Хасан Бакаев, как я, получается. Ибрахим, он на вопрос людям отвечает тут. Мама в эфире, а ее никакой Башлам. Никакой говорить не буду, но мама здесь. Она отправила мне, помахала. Ассаламу алейкум, нохчи, ва алейкум салам, ва рахматуллахи ва баракатуху. Я нохчу, Хузарьяци, она с центральной России. Таня не здесь живет. Так. Так. Вот как-то так. Конечно, еще много чего можно было показать. Книги, диски, какие предпочтения у меня. Но это уже будет какой-то музей, а не прямой эфир. Вот так вот. Он Мичерха. За собор ты меня спрашиваешь? Он Мичерха. Ва алейкум ассалам.
Вот как-то так живем. Что по поводу... вы когда начинаешь говорить про образование, сразу перебивайте, чтобы я ушел от этого темы. Вопрос последний, который был, это был как раз-таки про образование, про диалект, изучение родного языка. Это, конечно же, было, как говорится, очень важный вопрос, конечно, но, к сожалению, наши не сильно любят, когда обсуждаешь образование. Ну да ладно, или, может быть, не нравится система образования, но до тех пор, пока мы не осознаем, что не будем уделять внимания нашему образованию, мы и будем избегать вот этих конфликтных ситуаций, куда максимально пытаются втянуть наших людей, будь то в Австрии, Турции или где угодно, будут делать все для того, чтобы в конфликтах принимали участие наш народ, дабы его в конце концов обвинили, мы ничего не сможем добиться. Пускай решают вопросы. Как не спросишь, любой представитель любой нации, сильнее их, круче их нету никого. Но происходит драка, поножовщина, все, надо привлечь чеченца. Как будто обязательно должен. Пускай сами говорят. Джузи, не говори втихаря, охраняю Башламу. Хабибати Руса. Меня навряд ли кто охраняет. Если только не Всевышний Аллах. Вот так как-то. Надо реально сварку сделать. Надо найбировским сварщикам заказать, чтобы из нее сделать селфи-палку. Тогда я буду вот сдалека, видите, ее делать вот так, чтобы телефон держать и разговаривать с вами сдалека. Доккин Дайной Устаз Хамиду Хабибати решил наконец-то и нам внимание уделить. Так что надо сварку заказать, сделать из нее селфи-палочку. Все старался, думал, куплю себе хорошую длинную селфи-палку, чтобы по улице, когда буду идти, проводить иногда стрим. Но никак. Купил лампу, задонатила одна сестра. На моей луне сестра задонатила, чтобы я купил лампу. Ну, это подсветок. Я купил лампу фирменную, все хорошо. Но когда свет игрался, он у меня через зарядочную полностью лампа сгорела. Но я так понял, что мои любимые эти, как их, нордийские братья, что бы ни делали, чтобы у меня не было эфира, чтобы не было. Я на это все списал. Лампа сгорела, но сгорела не судьба. Селфи-палочку тоже, думаю, не стоит. А так сейчас мне первые эфиры, когда еще года 2-3 тому назад начались, приехал ко мне один из подписчиков, зовут его Али Сурусмартана, кажется, брат. Он приехал, задарил мне треногу, сказал, вот для эфиров. И с тех пор вот эта короткая тренога, сейчас, как видите, руки у меня вот здесь, телефоны на треноге, и я ей пользуюсь, работает все. Алейкум салам, так что шикарненько, как говорится. Нет худа без добра. Конечно, у Маршу в кармане там, может быть, была селфи-палочка специальная, чтобы Маршу проводил чаще прямые эфиры. Вот так вот. Кстати, за Собор, ты же говорил, что там был еще гель для волос. Гель для волос нужно использовать для бороды. Гель. Тут рассказывают историю. Тут рассказывают разное. Кто какие вопросы задает, на те вопросы и отвечаем. Да, Тань. Крут. Собаня, а вот хочется. Ну не знаю. Я точно тебя не банил. Может, вам при всех скажу. Отправь фото. Башлам при всех скажу, отправь фото. Не понял, чего фото, кого фото отправить. Машу авторитет, халя Аллаха.
Давай при всех. Расскажи про историю. Влад, ты сейчас реально шутишь, что ли? Про историю Гала, я думаю, достаточно рассказал Бузуртанов, Абадеев и без меня расскажет. Я в соседнюю историю пытаюсь не влазить. Башлам в жизни моложе выглядишь. Хачро, брат, все, ты красавчик. Спасибо за добрые слова. В жизни я моложе выгляжу, вот так. А вы говорите, пора на диету. Я знаю, что пора на диету. Я скоро начну вот лечиться, входить в бассейн. Вот я... Волосы, может, не вырастут, но стройным буду, да. Дэресхил айр. Таня, не от тебя подарки были, колись, па. Кто-то задонатил. Прикинь, реально. Столько лет. Все, я понял. Вы никогда в жизни не поверите. Появилась в эфире Диана. Та самая Диана, сестра, которая всегда каждый раз отправляла донат на вкусняшку маме. Вот Ларамца, вот такой донат прислала Диан. Диан, Аллах, да, да, давно тебя не было, Диан. Очень приятно видеть тебя в эфире. Ну, как гипотетически видеть в эфире. Поэтому, да, я иногда давно не было, реально. Очень давно я не слышал нашу Диану. Был еще Зелем, был Амад был, Исмал был. Но всех я потерял, хоть вот какие... Старая гвардия немножко подтягивается. Рад вас видеть. Очень приятно, реально приятно. Не из-за того, что там донат, не донат, но все-таки. Джузи, я только деньги выслал и не дарю ничего. Диан, мисс донат, да, да. Джузи тоже помнит Диану. Машу, давай в воскресенье. Что Не, за собор. Ее я 100 лет не видел, не слышал. Не знаю, живая она или нет, не знаю. За собор. Да, была. Амина помнит ее хорошо. Была еще Амишка, наш Эрис. Она тоже потерялась. Ну, это крутая вот наша леди Гага была. Она тоже потерялась. Собор, да, ты его, да. Аминат сразу вспомнила, о чем я говорю. Берлин, охлядстица, Берлин, а что рассказать о Берлине? Столица Дойчланд, Германии, разделенная, воссоединившаяся Берлин, государство Германия, которое является эталоном для подражания. Момент. Вот. И много можно было говорить, но боюсь, что неправильно поймут. Флаг поднять себе на немножечко до Авдоев. Правда. Материал у меня есть, я обязательно его опубликую. А стоп, я говорю, сразу. Ой, чудо ты. Я думаю, что ты там тебе чем башлам свет с Москва был Белш, Черкеш бар. Черкесы очень хорошие взаимоотношения у нас с черкесами. И в истории
Мы многого и не знаем, конечно, но взаимоотношения у нас было хорошее, очень хорошее. С адыгами, черкесами, адыги, черкесы, кто как называет. Очень хорошие взаимоотношения. Ну, очень, как ни странно, очень хорошие взаимоотношения. Вот. Но они и коренные народы, и особенно понимание. Это как никто из других людей, они очень воинствующий народ. Очень многих потеряли. Многие из них депортировали. Поэтому у нас очень много общего. Адуев, вне всякого сомнения, Башлам, Хейшит, Элоция. Хейши, Любовь Хайна, Ва алейкум салам. Башлам, Рейс, Хервуй, Элхиетсон. Последний защитник Бреста был Ингуш, его похоронили с почестями. Немцы признали, что самые ярые противники это Ингуш. Галгай, я поздравляю тебя с очередным витком новой истории. Если это так, я поздравляю тебя. Худы и давай. А как вам удобнее писать по-русски или по-чеченски? Таня, это ты мне? Добре, я ночью вошла пару слов про Мандре. Мандре не знаю. Да, реально выгрузившись флаг на Рейхстаг Исраилов, он представитель Нохчи народа, корни его отсюда, Нохчи его. Есть интервью, видео. Я обязательно опубликую по мере возможности. Оно давно у меня есть, но никак не доходит. У меня то урар, то взаимоотношения с адыгами. У меня очень много материалов с адыгами. Очень много материалов. Они прислали стихотворение, посвященное чеченскому народу. От черкесов, братья Нохчи. Надо вот это все сделать. У меня просто нету... Если есть видео, не могу сделать нарезку, наложить. Если есть нарезка, то не могу видео сделать. У меня очень ограничено. Я прошу вас не обижаться. Я знаю, что я очень много обещал написать про тейпы. Про тейпы тоже я сделаю, тоже опубликую. Но вы меня, как говорится, прошу вас меня простить. Не все у меня получается. Не всегда все, как бы мне хотелось было. Но пытаемся. Ассаламу алейкум, мусульмане. Башлам, муваху. Татаев, Салиман, алейкум салам, алхамдулилlah, Давошу. Кто был последним защитником Бреста, не знает никто. Что знает точно, что 300 чеченцев защищали Брест до осени. Башлам, Дагестанер, Эхки, Лецдейца. Во-первых, Дагестанер, Эхки, Бац. Тига аштегвай нохшик амду, Эхки, Тухумду. Это раз, Эльмус. Ауховцы, их называют общие ауховцы, акинцы, нохчи, которые проживают в Ауховском районе, между речи Терека и Сулака, возьмем общие названия. Что я могу о них сказать? Древние, очень древние. Я о них тоже сегодня написал статью, но о них чудо нашел, зафиксировал, опубликовал, каждый день делаем. Башлам, загрузи видео, где русские снимают фильмы, рассказывают, кто там до последнего был. Да, конечно, у меня есть это видео, Арс помолчу. Баша, я не хотел просто-напросто, ты знаешь, как тебе сказать, каждый раз вот не хотелось каждый раз опровергать, что ты же знаешь, что у меня есть эти видео. Вы же знаете, что у меня то, что есть, у меня столько материалов, что я даже устаю порой. Я реально думаю, столько опровержений у меня набралось, что и Сюли, которые там проживают, про Алмату, вот сегодня я то, что скинул. Ауха ашвол нахшивой, нахши ам, эхкай тухумш, кейхе аух, мах аухуай, называйте как хотите. Но у нас очень много еще материалов, и я буду их публиковать понемногу. Не спешите, материалов много, всего много. Я один. Не всегда получается у меня все. Я бы с радостью. Ограничения.
Есть среди этих халдеев совсем кончилось, что ну, самый 63-88. На таких упырей внимания, на халдеев внимания не обращаем. Вот. За это я вообще не переживаю. Ну, резиночки на всякий пожарный возьму. Дабы в Германии памятник стоит этому ингушу, который был последним защитником Бреста. Господи, Гелга, ты сейчас реально прикалываешься, что ли? В Германии стоит памятник, посвященный защитникам Бреста. Да. Ладно. И так сойдет. Ладно. Да, в Германии стоит памятник. Ладно, однозначно последнему. Германия. Где именно? Здесь с Германией почти все, походу, решил развеселить нас немножко. На ночь глядя. Я фото с ним сделал, да. Резинка в ход пошла. Да. Гелга, связь, волна, эфир. Селяви. Гелга, я вам завидую, честно. У вас с кем вы воевали, каждый вам ставит памятник. И чуть ли не молится на вас. Великие сказочники. Андерсон, наверное, в гробу, как на вертеле обороты норовят на голову сказки. Башлам, Адольф, Аллах, Адика не тронь. Адик еще тот был. Ну, я не знаю. Памятники ставят, курганы возрождают. Каждому свое. Когда Гитлер сам постил Брестскую крепость, и когда ему рассказали про этого защитника, Гитлер сказал, если бы ингуши были в нашей стране, мы бы взяли... Ой, Господи, Башлам, почему не прикал? Мы бы взяли весь мир, Башлам, почему вы прикалываетесь? Да я не прикалываюсь. Ну, вот тебе сейчас реально, вот ты сейчас... Ты сейчас это реально эти вещи говоришь? Я не знаю. Если ты реально это говоришь, братья с Европы, которые донатят мне, пожалуйста, я хочу, чтобы вы не донатили мне, кто в Германии живет. Купите на этот донат цветы и понесите к этому памятнику, и возложите эти цветы к этому памятнику. У меня редко бывает там с IP еще 2-3 человека из Германии, которые мне иногда донатили. Братья, не донатьте мне, купите букет цветов и отнесите туда к этому памятнику и возложите цветы к памятнику. Говорят, его сам Адольф Гитлер поставил, когда посещал Брестскую крепость. Я просто не слышал об этом ничего, но удивился. Ну, я не слышал. Значит, я нехорошо знаю немецкую историю Второй мировой войны. Башлам. Мака и хэштег связи. Это не от меня зависит. Он может запрос направить, я пообщаюсь. Да, гвоздики купите, гвоздики, да. Гвоздики купите этому памятнику Брестской крепости или кому там. Что, нормально? Четенько. Куда нести Башлам? Ну, наверное, он скажет сейчас, он говорит, сам Гитлер посещал это место, Брестскую крепость, там, наверное, должны быть эти слова, или, я не знаю, монументальное. Со времен Адольфа Гитлера этот памятник стоит. Неважно, что фактически весь Берлин был сравнен с землей, но факт, что есть такой памятник. Надо сказать, может, Таня, слышь, есть в Нижнем Новгороде там памятник, поставленный Адольфом Гитлером, я не знаю. Может, где-то в Нижнем Новгороде тоже он поставил памятник, который защитником Брестской крепости, который последний защищал ее. Возможно, есть. И я реально прикалываюсь, потому что с иронией говорю, ну, раз мне так с иронией говорят, почему бы я не мог с иронией? Вот. Особенно всех, кто донатит с Германии,
мне донаты отправлял. Прошу, больше не отправляйте мне донаты, купите букет гвоздик и понесите на этот памятник, возложите. Говорят, Гитлер сам ими восхищался. Ой, Башлам, ты вырвал мои мысли. Только хотела спросить, в каком городе я с Бельгии поеду, клин. Да есть, не стоит. Оставь их, пускай там. От Бельгии до Германии далеко, наверное, наши братья, у нас очень много этих представителей, которые живут в Германии, они должны знать, конечно же, где этот памятник. Я, допустим, я очень быстро адаптируюсь в любом городе, где бы я ни поселился. Очень быстро ориентируюсь. Если я бы прожил в Германии, в Берлине года 2, я, наверное, бы знал бы там все да вся, где что лежит даже. На памятнике это, да, и про дикую дивизию индусскую тоже выдумка, да. Пашам, ты знаешь, что Сталин сказал? Ну, Сталин много чего сказал. Про дикую дивизию, это ты говоришь, которую батька Махно расфигачил в пух и прах? Так он про нас писал. За то, что мы там и так далее и тому подобное. Дикая дивизия это совсем другая история. Адольф Гитлер это другая история. Ты еще скажи, что кайзер, кто там у них был, первый кайзер австрийский, великий, как его звали? Напомните мне. Лично на твою деятельность никакой фашист не пройдет в наших душах. Спасибо. Конечно, выдумал, ты сомневаешься. Да, в Германии много памятников советским солдатам, а этот ингуш был похоронен с почестями, и вы это знаете. Господи. Ты хотя бы, ты много чего сказал, Мы знаем немного, а именно в восточной части там есть памятники, западная часть не принадлежала Советскому Союзу. Вот. Если у тебя есть конкретно адрес, правильно, Отто фон Бисмарк, правильно, Булет, абсолютно верно, брат. Ты скажи, что еще Отто фон Бисмарк приехал, увидел дикую дивизию и сказал поставить им тоже памятник. Если ты говоришь, что есть данный памятник, который защищал, который по указу Гитлера поставили, снова уже я говорю, не важно, что Берлин фактически был стерт с лица земли, но этот памятник сохранился. Скажи, где он? Я попрошу братьев, чтобы они посетили, засняли видео. Даже с Бельгии, наша сестра хочет поехать специально посмотреть. Она тоже будет гордиться этим. Мы все вместе будем гордиться. Почему наши братья, сам Адольф Гитлер позаботился и поставил ему памятник. Поэтому, скорее всего, либо осетин. Либо наш, либо осетин. Ой, не го. Или есть у этого героя. Ага, есть. Гургал зовут его. Или Мандре. Да, я думаю, что это просто ирония, сарказм. Он пошутил, я пошутил. Думаю, что здесь нация ни при чем. Просто есть люди, которые немножко любят преувеличить. Честно сказать, я сейчас все больше и больше начинаю верить, что Берже был прав. Как бы этот француз нас ненавидел, царской России, но я думаю, что он был прав. Потому что мы еще те, сказочники. Башлам, правда, что многие ночи смешанные с другими народами? Нет, неправда. Абсолютно чушь собачья. И с многими народами. Да, красивых женщин ночи любят. И они воровали красивых жен. Некоторые. Но это очень маленькое количество. Там 1% от всего населения даже не было.
А то, что позже за ермоловскими штыками подселили к нам разные народы, ну и с помощью имама Шамиля после Ермолова тоже переселились некоторые народы, которые не хотели жить под гнетом ханов и царских штыков. Они переселились имамат Шамиля, имамат Чечни и Дагестана. И поэтому даже не то, что чисто говоришь среди других, даже наш анклав, так сказать, наш анклав, часть нашего народа, ауховцы мы их называем, вы их называете акинцами, даже они не смешались с другими народами. Там очень маленький процент. Поэтому, кто бы тебе это не сказал, вот эти сказки нарнийские, не стоит тебе уподобляться нарнийцам, потому что такие вещи, они, конечно, не остаются без ответа моего. Без шуток, мне интересно, я с удовольствием поеду. Дуется ли серьезно, оставим борщ, бить Бог, борщ, так сказать, все. Вот. Кто в курсе, что стало со страницей Он Хоймах, блокнули? Нет, Он Хоймах временно приостановил свою деятельность, архивировал, видать, а потом восстановит он ее. Ну и Нохчумах то же самое. Поймите, в нашей религии, в патриархальном обществе не запрещено жениться на национальности, другой национальности. Допустим, те, кто жил по границе, обычно какие-то взаимосвязи были. Воровали, куначество было, это и есть. Но Кавказ это самое, вот по всей России, во всей России, самый многонациональный регион, там, где проживают на 1 квадратный километр, самый насыщенный регион, это Кавказ. В том числе Северный Кавказ. Здесь в одном Дагестане проживает почти где-то 40 национальностей. В одном тоже. А это, само собой, имеет последствия. Когда много со всех сторон разных они знакомятся, они, тем более, когда уже в советское время, когда очень сильно был развит интернационализм, брали в жены, выходили замуж, я имею в виду другие национальности тоже. И нету ни одной национальности на Кавказе, у которых нету смешанных браков, так называемых смешанных браков. Есть браки смешанные, немного, но они есть. Фактически у каждой национальности. У кого-то очень много, у кого-то не так уж много. Поэтому к чеченцам это очень маленький процент. Со всего населения, даже на сегодняшний день, я не говорю, что это хорошо или плохо, на сегодняшний день, по официальным данным, даже 5% нету в Чеченской Республике смешанных браков. Нет даже 5%. Остальные все браки между своим народом в основе своей. Потому что другая культура, другие традиции, они, особенно после Советского Союза, они имеют очень сильное влияние. В советское время еще более или менее, когда уезжали, ездили на заработки и так далее и тому подобное, возможно, было такое. Но эти времена уже ушли, Советский Союз уже фактически, он не существует, и таких браков не так много. А даже если бы и были, жизнь таких людей, таких браков на территории Чечни очень чреват последствиями и очень сложно. Во-первых, жена или девушка должна настолько сильно любить своего мужа, чтобы принять чеченскую культуру, которая очень сложная по своим традициям. Ее воспринять, ее впитать в себя, это фактически невозможно. А даже если бы это и было возможно, у нас такие традиции, которые все равно задевали бы чувства. Я не говорю, что это хорошо или плохо. Ну, факт остается фактом. Прожить в Чечне интернациональной семье очень сложно. Особенно в селах. Кстати, интернациональные браки, это как раз таки, если вы не знаете, Владислав Юрьевич Сурков, один из идеологов России, бывший помощник президента России и так далее и тому подобное.
Поэтому я имею в виду ребенок от этих смешанных браков, вот такие бывают. Не все бывают, как вы думаете, плохими или хорошими. Я снова же, я не говорю, что это хорошо. Я противник того, чтобы если люди повстречались, если они женились, то надо, чтобы они жили до конца своей жизни. Желательно, конечно, чем меньше разводов, тем лучше. Но в основе своей такие люди, такие семьи бывают за пределами Чечни. Бошло ам стубин, не знаю, ты должен знать. А стубины тебе лучше знать. Ну, спроси у осетинов, они тебе расскажут, кто такой стубин и как они режут порося, и когда после того, как порося зарежут, даже слыша крики, когда режут хряка, потом некоторые люди эти стубацы за хакин ваш улицу, вот они как вместе поглощают. Это большой процесс. Да, это большой процесс. Но пускай тебе осетины расскажут, они расскажут тебе. Стубин ваш, если ты про этнографию, это не моя тема. Не моя тема. А так тебе, как там едят за хакин ваш улицу, про них вам расскажут осетины, они очень хорошо знают эту тему. Хотя мы с ними не сильно граничим, с осетинами, у нас с ними очень мало что есть. Но ты у них спроси, они расскажут. Если ты хочешь про стубин-нож услышать, ты можешь пойти и спросить у человека, который это рассказал. Институт стубин-нож, окей? Мы-то хряков не едим, но тебе лучше пообщаться с теми, кто ест хряков. Милову муцик сарказм наш. Да. Так и есть. Ну, какой привет, такой ответ. Какие-то традиции. Ну, допустим, у нас стуби, вполне возможно, стубина там нормальная тема. Но мы не берем там, допустим, адыгские традиции, там никогда в жизни не видеть тещу, не выдаем их за свои. У нас свои традиции, исконно исторические, все. Я просто спросил, почему ты нервничаешь? Я нервничаю. Да я спокоен, как лед. Меня ничего не... Ну, я люблю немножко Оксимирона, хоть он и такой неординарная личность. У него, кажется, у Оксимирона есть хорошие слова. Хотя это не Оксимирон, это самарские рэперы, кажется, поют этот баттл. Я спокоен, как лед, меня ничего не... Пип. Вот я тебе говорю то же самое. Чтобы меня вывести из равновесия, думаю, твоего IQ не хватит. Вот так что... Мой народ... Да, меня ничего не берет. Пускай это будет не берет. Так-то... Задавайте вопросы. Резинку можно использовать, наверное, нет. Так, 2, 3. Нет, надо еще вот так.
резику. И вот так. На викинга похож? Не, еще короткая. До бороды викингов еще далеко. Не везет, значит. Рассказывайте, задавайте вопросы. Колдуй, баба, колдуй, дед. В этой жизни мне, наверное, единственное, чего не хватает, это хорошие шевелюры. Башлам, завтра вечером я и Машу приходим в гости, куда не сходим. Не понял я вопроса. Конечно же. Куда не сходим, что это обозначает, я не знаю. Завтра на всех ингушских странах сиять будешь. Кто, я? Внимание, вопрос, Башлам. В каком городе Германии стоит память? Не знаю. Честно сказать, я думал, что это была шутка. Я думал, что это была ирония. Но, насколько я понял, что этот человек не шутит. А если он не шутит, то мне, конечно же, очень жаль. Может быть, есть такой памятник, но я никогда об этом не слышал. Кстати, викинги из Кавказа ушли. Да, я слышал эту версию. Поэтому, ну, хорошо, что ты хоть с Кавказа ушли, сказал. Башлам, гендергне бене шиваш хылабохуль бадац. Поэтому это неправда. Памятники ингушам стоят везде, где охватывает фантазия. Памятники на втором этаже. Не знаю, на втором или на первом этаже. О, Дучи Мариарти появился. Валикум саум. Сот Галганан. Ассаламу алейкум, Ингушей тут обсуждать не стоит вообще. Честно сказать, мне ислам, как там тебе, Гайсаев у тебя, никто и не обсуждал здесь. Вот Галга 06 зашел и начал спрашивать. Это тебе нужно к нему обратиться. Здесь вообще сегодня речь фактически не шла о Галгах. Вообще, честно сказать. Зашел про памятники и так далее. Начал спрашивать, поэтому. Вот поэтому, Галга, ты хотя бы его назови. Вопросы. Сейчас правильно напишу. Завтра я и Маршва едем в гости куда-нибудь. Ты не занят вечером. Давайте в часов 8, только 9 вечером, хорошо? Не раньше, я просто раньше, наверное, у матери буду там в селе. Она осталась до 6 хашил тебя. Комментарии нехорошие. Ислам, честно сказать, я многие комментарии не зачитываю уже. Мне это уже как бы пройденный этап. Сейчас орчу, есть бодыгдич, но мне это не интересно. Вот вчера вот зашли два брата Богуном. Зашли два парня. Не знаю, про Эли Бай не слышал пока. Пошла, у меня вопрос. Почему ты так ненавидишь ингушей? Вот видно же, что ты их не любишь. Да нет, вроде бы никогда в жизни. За что мне их не любить? Ингушам у меня абсолютно нормальное отношение. Поэтому
Я не знаю, почему так думают многие. Балдык де исла. У меня нету ненависти никому. Аллаха нету. Да и никому нет у меня ненависти. Тот человек, который меня знает, может спокойно сказать, что я не такой человек, чтобы кого-то ненавидеть. Если меня достать, конечно, могу размазать. А так, я очень добрый человек, на самом деле. Но я не люблю несправедливость, как и все ночи. За словом, конечно, не полезу. В карман могу осадить, посадить. Но Солт Амад, этот Т9, да, Мансур, он их вообще не любит. Любить, не любить, это каждого дело. За что я их должен любить? Они что, девушки, что ли, чтобы я их любил? Нормальные братья, достойные любви, уважения, по-братски. А так, с чего это вдруг кого-то я любить или не любить? Варство, хорошо, тогда давай. Тут никто не любит, я просто сказал, что ингуш. Какой ингуш, какой брестская память. Здесь вообще не говорили ни о памяти, ни о Бресте. Тебе люди сказали, если ты говоришь, что есть в Германии такой памятник, назови адрес, точку дислокации, что люди поедут, сфотографируются, будут гордиться этим. Но ты промолчал, никому не ответил. У людей возникли вопросы, болтаешь ли ты, сказки рассказываешь или нет. Вот и все. Алихан 68. Алейкум салам башлам. Я тебе отправлю материал про это поле. Окей, хорошо, Али. Хорошо. Солт Амуд, говорим, слушай, я ненавижу ваши знания, которые стали гнали нас. Нож 95. Мужчина только в лицо говорит. О, брат, если бы все говорили бы в лицо, или хотя бы выходили бы в прямой эфир, чтобы говорили вот в лицо, разговаривали, не то, что когда было бы хорошо. Адрес лица Бог, Хаюк Башламик, Хаюгиазия, Ларош. Завидуют товар. Ластво героям. Ничего себе разборки. Ничего себе, я живу себе в Хассе. А безголовым... Ну, безголовым и в эфир выходить не надо. Я уходи в Ютубе, посмотри, есть видео про этого ингуша. Ну, ты интересно, Галганов 6. Вот реально ты интересно, чувак. Ты зашел, всем рассказываешь, всем говоришь. Тебе никто ничего не говорит. Тебе просто сказали, скажи, где он находится. Все. Все, что тебе сказали, скажи, где он находится. Ты сейчас говоришь, в Ютубе есть ролик, пойди, поищи, посмотри. Но ты вообще, никто тебе об этом не говорил. Ты зашел, о героизме начал говорить, что Гитлер приехал, сам лично сказал, если бы там были бы все... Это твои разговоры. Здесь никто не говорил об этом. А тебе сказали просто-напросто, скажи имя, где он, кто он. Ты сейчас говоришь, в Ютубе поищи. Зачем мои подписчики, которым дела до этого нету, должны зайти в Ютуб, искать? Вот ты интересный реально человек. Я вот просто диву даюсь от таких людей, как вы. Ола, честно, это реально дастич фантастич. Что бы я хотел, да, я сдохну в конце концов. Башлам, недавно посмотрел один ролик про фанатизм, и там были фанатики из Чечни. Фанатики из Чечни, которые фанатеют от корейских групп, типа самый охват этих групп в Чечне. Да, есть этот ролик у меня. Это малолетки.
Об этом ролики сейчас начали. Ну, о субкультурах, уважаемые мои братья и сестры, я этим вопросом занимался уже, знаете, лет последние, наверное, еще 10 тому назад. Прототип Ост. Руслан, у тебя есть враги? Да, в принципе, нету. За что я никому ничего не делаю. Если за правду есть враги, только, знаете, дело не в корейцах. Есть точно такие же эмо, готы, и они были еще лет 10 тому назад. Сейчас уже, не знаю. Я сказал, что завтра схожу, а насчет видео, так, это про Ингуша, где немцы отдают ему честь, и так доказательство того, что последним защитником был Ингуш. Если есть, завтра скажешь, хорошо, скажи завтра. Но я, честно сказать, немножко не понимаю, ты зачем вот вообще этот вопрос поднял. Мы здесь говорили совсем о другом. Не знаю, ты то ли хотел перекинуть на себя внимание, или не знаю. Про субкультуру это отдельная тема. Наверное, мы выделим завтра время, если завтра получится эфир сделать, пообщаемся. Там речь не только идет о корейцах, китайцах. Это все есть, и оно еще до появления этих корейцев было. У нас есть любители там Эртугрула, есть любители корейских. Поэтому, как говорится, каждому свое. Салам Маршал, Лицане, Айса задонатили через PayPal, братья. Кто-то из Европы, брат, задонатил. Айса из Европы задонатил донат. Дал саадуа, дал духуахуа. Я не планирую в Германию. Уже не интересно. Как завтра он скажет? Абдулла Анзоров, защитник части прав таких. Одна часть но родил почти что 1000 немцев положил. У вас есть такие памятники, я сказал. Чечедиш. И вообще, да, духуахуя. Да, Германия была до Сталинграда, то 1200, и фамил. Провоцировать запись экрана и индайс, я журю. Да, мне честно сказать, пускай не в первый раз. Провокаций никаких нету, то и никогда не было дела до этого. Мы здесь вообще говорили о другом. Ну что поделаешь, у этих людей своя, как говорится, цель. Я работаю на вас. Работа, хорошая, если бы работа была бы, наверное, я бы и не принимал бы даже донаты. Я бы все книги, все, что нужно покупал бы и не заморачивался. А где доказательства, что он убил 9? Достаточно документов, вот столько. Колга. Очень много документов. Там 900 это минимум. Мы не говорим, хорошо или плохо. Хампаша Нурадилов, Абхаж, который с пулемета тоже точно так же как со снайперской винтовки уложил 320 или 350 человек. Это мое родовое село. Друг моего дедушки. Абхаж Идрисов. Вот поэтому, не знаю. Этот памятник, наверное, тоже где-то в загажниках в этих, в архиве, в музее в Чеченской Республике. За ним тоже приезжали, его тоже не отдали. Не верите?
Спросить у Бузуртанова. Да, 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 да. Есть командор Андре, об этом есть доказательства, есть видео, он, кажется, Очхой Мартановский, про него мы писали, есть сюжет, есть видео, доказательства, мы еще раз это, как говорится, покажем. Но Радилов пожалел за свой подвиг позже. Прототип ОСТ многие пожалели, но сейчас не об этом. Во Франции, Ницце есть, да, есть видео, если я не ошибаюсь. Видео или фотографии Андре. Не за тех погибали, Аллаху юхтахта. А Сталину гореть вечность. Хвала Аллаху, иншаллах. Вот свое. Слушайте. За отмену Диана задонатила такой донат. Очень хороший, актуальный. За отмену карантина. То есть за отмену масок Диана задонатила. Диана, огромное спасибо. Да, Саадор, Диан. А сообщение вообще реально респектовое. Почему-то многие об этом не говорили. Может быть, в ситуации никто не задумался. Но за отмену карантина такого доната еще не было. Ни от кого, Диана. Баркел. Прикольный донат. Диана всегда присылала то, что донаты, и с донатом вместе присылала вот эти сообщения. Они бывали всегда такие остроумные по факту. Он бы не захотел, чтобы вы ему памятник ставили. Кто он? За Германию тоже воевали наши даже. Не слышал об этом. Ассаламу алейкум, мой брат Брашлам. Рад видеть тебя в хорошем настроении. Мой брат Наиб Дидоевский. Ну, я тоже рад тебя видеть. Давно тебя не было, Наиб. Настоящий брат Дидоевец. Брат, ты похож, Эрик, на Джейсона Стэтэма. Эрик, ну, на Стэтэма можно. Если бы он был еще мусульманином, было бы вообще бы хорошо. Так, памятник нельзя строить. Ну, это давайте сейчас мы уже переходим в другое. Гурдат свой нет, давление не поднимается. За Германию воевали чеченцы. Эцумана, Жуак Мадалит, Мадити Хумша, Дикдати Вайхом. У меня есть Ат Эца Юэштег Мадиц. Алей Лайвай Нохчикам. Башлам. Тот, что я отправил на WhatsApp, можешь показать? Нет, не могу, потому что у меня во время эфира я не могу тебе на WhatsApp сразу показать. Потому что во время эфира как я сделаю? Я вот пытаюсь. Честно сказать, я вообще, если бы вы, как и я, игнорили бы, вообще не читайте, не слушайте его, все тогда будет нормально. Дуч Мариарти вместо Маршу, или это Маршу, зашел, как всегда, словом поддерживает. Донатим, бах, братья. Баркал, словом, делом, Дучи, Маршу, раньше Тигр Львович, граффити. Ребята заходят, напоминают, чтобы донатили и пропадают. Ну и сами донатят. Зуабар Юра, сам мас видеооператор. Вежрей, основчим атацам эрдушик, керстнигам керствор, но и сандал хумуш гейчи, дичи, чоуан, дикдашуне. حق عدل حق عش میاد و این تشه میاد کشتت ادوجواش عش بولش همش مدیسیش سر دیش سن قدیش شده ساعت عصبش میجیشنا یوش داشت شونش ده قوی قوم خبرش قوم بیش ده قاش ده با تو او خلی حق او خلی زیاد دکتر شش وایل سیوش چون ایوین زیاد و ایدوکا قیچو قیت روشونه
Вот. Но я надеюсь, многие поняли. А, Поэтому иногда нужно понимать. Можно было, конечно, воевать не за Гитлера же. Да, я думаю, что люди не воевали за Сталина. Люди воевали за свою родину, даже те, кто воевал. А мы этого порой не понимаем. Башлам. Молодец, я только зашел, у меня только работе. Ну, значит, это тоже твой брат, Тумяцин, Дучи Мариарти, он тоже не блокирует Башлам. Я никого не блокирую, жди. Если человек не матерится, блокирует. Просто игнорируйте это. Игнорить, да, и все. Я игнорю, я смотрю, что вы говорите, какие вопросы задаете, и отвечаю на них. Какие вопросы, такие ответы. Если кто-то донатит, я благодарю. Кто-то шутит, отвечаю шуткой. Поэтому я прошу, мы не должны... Стрим вообще для чего? Для общения, чтобы люди могли пообщаться. Вот. Сегодня, видите, Лезгин зашел, сразу узнал, что на мне футболка, и здесь написано Арцах. И мне говорит, тебе это армян подарил. Вот. И есть люди, которые примечают все сразу же. А есть нет. Вот появилась Диана. Для меня это очень радостная весть. Наконец-то моя старая гвардия возвращается. Это очень радостно. Первый воздушный таран сделал чеченец. Вот. А где граффити живой хоть? Не знаю, Хабиби, Бати. Давно не видел. Многих я потерял, Диан. У многих потеряли свои старые гвардии. Не знаю, может по каким-то проблемам, может что-то. Но он бывает, иногда граффити бывает. Он, кажется, поменял свой аватар или ник. Сейчас по другим ником он. Ну, раньше он бывал, по крайней мере, 1 на 1. Вот за Собор, ты, Диана, Амина, Чечениш, еще Дзурдзук, Шишенкис Дзурдзук наш, старая гвардия. Все меньше и меньше осталось. Шичволшу, не знаю, я воевать самцасу. Соп, Назраниль, Прикрёвский, ОМОН. Зато у нас спутник. Башлам лайв в Ютубе транслируется. Стрим Башлама. Чечениш. Дерез Хывоша. 100 плюс 1 латкичую. Так вот. Соу старый ба. Да, Хабибати. Помнишь, его Дракула начал кошмарить? Типа, почему ты каждый раз всем говоришь, чтобы донатили Мастер Коч, Маюаха, туда-сюда, как будто там подговорить Винсан. И он этим. После этого он пропал. Вот иногда Маршу сейчас говорит, вот этот Дучи Мариарти говорит, Тигр Львович говорит. Не так много, как он, но он, конечно, был еще тот, его, конечно, вымогатором, дали позывной вымогатор, после этого пропал наш брат граффити. Многие пропали. То ли красивых жен себе нашли, то ли зарабатывать больше стали. Некогда. Хабибати помнит, а? Наверное, помнит. Не каждого помогает. Получается, конечно, но... Валейкум салам и черхуа. Валейкум салам, братан. У меня 2 друга, оба сами говорят, что мы один народ. Ну, так многие говорят, конечно. С Брюсселя был Умалт Алязин, Орсай Хольш. Этот брат очень хорошо меня поддерживал время от времени. Европейский старый наш подписчик был. Он тоже пропал. Многие ребята, к сожалению, в Европе, наверное, больше времени заняты. Не до этого бывает. Сегодня опоздал я. Да, сегодня.
Ну, шуешь в эту борзы. Йоу, бах. Йоу, ответи, дехон. Адрес давай. Сорт Амуд. Ам Султан. Шу бог шути шал, вот сега. О, каца авиаун. Маршу вош. Вечер я завтра драться еду. С кем? На перекрестке живешь. Назранер. Злой грузин, ладух шворцу. Риторика поменялась у него сильно. Я не знаю, Везри. Да, по этому вопросу я хотел сказать, не доверяйте ему. Цатиш Милашчуни, он очень ненадежный. Цунахтиш Мегадачун. Йох газ юшун цувай помоля, чо докуом штис нашун. Вчера Даргинец вышел со мной на связь, он любит всех наших героев. По идее, они для всех мусульман герои, но некоторые завидуют честно. Но есть такое. Стрелки забивают тут. Давай эфир, ахи. Но... Найб, я не понял. Я что-то неправильно понял. С Бельгией Султан Барзаев типа поговорили, названный брат Султан Богш. Я не знаю, так, с кем он говорил, но он очень много плохого говорил. Цацметик шмутига, вейниш меча худу хуюш игазан хатса делля, цундери виял халамек шою, ну цунахтиешан бачун. Хым да цакулумбе коварцы. Марк Антуа Башлам, Марк Эниев, Дерезхил Аллах Сейдуэл. Так. У нас все нормально. С 23 февраля каждый год в Аухе устраиваем памятный митинг. Вы когда начнете делать митинги в пригородном районе? А праздник, думаю, у ваших приставов из Самары тоже будет. Кейлам, старая гвардия, тоже подтянулась. Медуиц Ашбах. Не знаю, для нас 23 февраля никогда не был, как говорится, праздником. Не знаю, почему сейчас вообще об этом речь идет. Вообще, зачем заговорили об этом? Кейлам, наша старая гвардия, кстати, тоже с самого начала Дуиндау Кейлам Сьюцани. Настоящий Буазиош. Вот. Так. Он Хуэмуах временно приостановил, но скоро восстановит свой. Черный февраль читал, Бурат Башлам? Читал. У меня есть он. Черный февраль у меня есть. Это книга про Аух.
Есть электронная версия, фотографии мне прислали, у меня есть «Черный февраль», я брал оттуда материал. Кого так? Да, Диана задонатила. Так. Диана задонатила. Дижоне все освобождены за них. Маша Аллах, это хорошая новость. За братьев в Дижоне Диана задонатил. Диана, да, Аллах, да, это новость великолепная, очень хорошая новость для всего нашего народа. Диана говорит, что все, кто был задержан в Дижоне, отпущены. И это великое благо для нашего народа. Диана, это реально крутая новость. Это очень важно для нас. Это нужно для нас. Это да, ситуация. Альхамдулиллах. Хорошая новость. Реально хорошая новость. Великолепно. Да, махазхейти сон. Махазха букву. Это отлично, конечно, великолепная новость. Ишь, хахя, стикхани, у нас да хайт дишь, мадо, вы сообщили бы хотя бы, дали бы знать, я не знал об этом. А сундер моба, Европер чар, массушен хиллио новость, вайчар, дикник оштек сразу, хайтиш. Подожди, у меня нету YouTube канала. Брат сделал, кто-то из моих подписчиков сделал и транслирует. У меня нету канала. Я сказал, если будет так, как я хочу, у меня будет. Если нет, то остальным я не против. Вот брат решил поддержать меня. Он сделал свой YouTube канал. Это не мой, но он у меня разрешение получил. Башлам, нохчик, мелхерду, дюнянчу, миллион будет. Кираться куешь, кокхерду. Да, иншаллах. Я уверен, что по миллион вы хигду. Цаши кую, что да. Башла мелхер бу алхиту арвахай. Все. Пускай отдохнет. Внимание, понимаете, комплекс. Амин, а'алан арвах фикаси. Шишан кист зурзук, его нету больше. Домой. Название от Чеченишева, Эллершева, Мелнигу, я не знаю. Все, что у меня есть, это мой канал. Да, Кейлан, да, Башлама. Правда говорят, что до прихода царских чеченцев было 6 миллионов. Неправда. Многие утверждают, но это неправда. Это неправда. Это неправда, потому что у нас нету такого количества
захоронений, где похоронено 6 миллионов человек. Негде. А трупы мы не сжигаем. Океана, чтобы выкидывать трупы, у нас нету. Это просто можно доказать элементарно простым путем. Но начнем учиться и начнем объединяться. Ой, барт хуле. Ой, хайк алдош нахи, баккич нахи, ладуш, ой, барт хуле. Дальше их я там саник, ой, вам будет рабачу никогда. Шадик Аллах кираду. Но ой, если мы будем делиться, пользуясь нашими, то, что мы делимся, подначивая разделившиеся группы, давая им копейку, давая им оружие, нас будут стравливать, и мы будем убивать друг друга, если нас рассорят. Поэтому нужно понимать, в первую очередь, если бы нас было 6 миллионов, духдахаш, шунвайнохчик ам цадойз, вся царская армия была до 300 тысяч человек. Ялх миллион нохчичу худирдар хайшон 300 тысяч. Шия де мери даю тарелк. Это неправда. Что касается 6 миллионов, это раз. Во-вторых, что касается, если мы будем едины, то наш народ не будет делить на разные общества, называть их народами, им не будут давать оружие, не будет проливаться между нами кровь, не будет черниш и так далее и тому подобное. А значит, мы будем жить в мире и согласии. Если мы будем делиться, каждое слово, которое мы говорим, и якобы думаем, что они нас не понимают, они фиксируют, они этим пользуются. А потом в нужный момент просто итоб хаозой, питандош, хабашич, мабашич и так далее и тому подобное. Дают им денежку, дают им оружие и натравливают друг против друга. Зная, какая у нас кровная месть, зная все это. Поэтому не спешите, не говорите того, что не знаете. Сказать, что у нас было 5 миллионов, 10 миллионов, что неважно единство, или что у нас есть единство. Единство хилли хари, аухвайга, сюлишан даил хриацашун. Единство хилли хари, галай, вайхдак астен хирбацашун. Единство хилли хари, тагаллир, шдина ха, арпан мах дуньяна, улмассана дайса дажин, дуиль далир хирдацашун. Это еще под разными лозунгами, политическими взглядами. Цахилля хари, цахилла, барт цахилла. Но это ничего удивительного нету. Это не только единство нету в арабском мире. Вы посмотрите, что происходит в Палестине. Землю палестинцев, Иерусалим захватили, фактически взяли его, а другие ведут с ними бизнес. Или один Израиль объявляет войну, и 6 вокруг арабских государств, все проигрывают Израилю. Все проигрывают. Все арабские страны, которые были вокруг. И там нету единства. Нигде нет единства. А великая римская пословица «разделяй и властвуй» никто еще не отменял. Но я хотел бы еще добавить вторую пословицу. Тот, кто не будет кормить свою армию, это сказал Гай Юлий Цезарь, он будет кормить чужую армию. Вот и думайте, нам нужен Вася Петрович, или мы же все-таки со своим, который хоть что-то будет делать и делать для своего народа будет. Об этом нужно задуматься. Мы порой не думаем, мы всегда задним умом начинаем думать. Но это так, философские вопросы. Это философия. Хотя в исламе она запрещена, вообще мысли вслух я такой. Вот. Вайн инса кест подчахавен дахват вархуду сахауэн. Вот. Вайник хавиа, мой тергал себе. Башлам, донат был сегодня. И черхот, донат был сегодня. С Европы почти что не было. Один донат был с Европы.
А так, Диана, 3 доната. Ну, где-то по 5-6 донатов, и что. Бардик дадисик, ой, махта эрдуй. Цайзер, ах, эзердала, свам. Нахар. Шезер, цакоч, нахарч. Эрдукой, шибайтин. Ищ донат, юқимя. Дух яс донат, шоша. В последнее время и черхо. Донат, читание, положение, диди щец. Лучше пускай будет с наших улиц, чем из Самары и мужики. Шишен кист дурзук, ваша. Бакканиш, хайкалдыш, қиетар буцунах. Ақибеш қиетар бац. Хайкал сақош сан. Дерез хай ваша. Ну, қан эфирия хум юқ вагатса жим. Юқ кумамият бадик диш, но ег юқ. Я хо хочешь дуйте, что есть он цахал. Я хо хочешь хидон. Обычно хакач. Хам хочешь. Отделения нету никакой пользы. Польза есть врагам нашим от этого польза. Ты думаешь, почему вот эти бросы, почему называют одно общество народом, другое общество народом, чтобы каждый тяпал, все и потихонечку разделить. Потом присоединять к себе, или подкупать к себе, или говорить, вот вы сильнее, вам никто не поддерживает, давай мы проплатим и так далее и тому подобное. Это все, это пропаганда, это делаются простые вещи. Тот, кто... Ну, я эти вещи чересчур хорошо знаю. Но удивительно, один язык, одна культура, но все-таки не каждый понимает. Но балдик дичь. Қиетан бат свой ногче ще духа больше. Қиетан бат. А да эльче целяцан, оля, ладуха целяцан. Сразу цашия. На свое вчера не получилось, сегодня вроде прошло подтверждение от Пайсен. Пайсен дела, хохочет ли он? Таис, хохочет ли он, сестренка? Да, конечно, нет. Но каждый из обществ пытается, понимаешь, они хотят максимально извлечь. Люди сейчас стали, к сожалению, очень меркантильны. Все только за деньги. Все только за деньги. Получается, любые угоды только бы деньги были. Иду Бог с кретом, да, цайгал. Мы или так делаем, или любой, кто там проходимец, но если ты говоришь, шарвай не гау, вот он наш, вот он, делайте вот так-то, так-то, какой-то милштейп, а валятин, то есть, дать, воздать. Когда я учился, учитель философии чеченцев терпеть не мог, но он говорил, что уважает чеченцев за то, что единственный народ, который не смешался с русскими. Силой, просьбами, всем чем угодно, но не допускать. Категорически не допускать. Нельзя допускать деление наше. Вот мелодия наша всем знакомая. Диана прислала донат. За донаты пусть они преследуют тебя. Диана, да, дух я хвалил. Было бы хорошо, если бы они преследовали нас. Честно сказать, в последнее время цашим рекламерсию заказатен. И решашал. А потом вроде бы рекламу, я царь Элик. Честно сказать, почему-то ЧП, такие сплетники, каналы
сплетников, туда рекламу больше, походу, заказывают, чем живая аудитория. Может, поэтому я бы ни за что не сказал бы, что я не чеченец. Надо в школе вводить урок истории ЧР. Урок в школе ЧР есть, Кейлам. Этот урок есть. Это зависит не от этого. Это с дома должны уже говорить об этом. Донат от брата. Сообщение. Хатта цахвач. Хадаит вежри жим-жим. Вот такой донат прислал брат Руслан. Задонатил. Это, знаете, любое государство, которое проводит уроки родного языка, брат Аслан просто задонатил, проводит родного языка, Султан Кахриев, да, они были безлюдные, заселять они начали, считается, в 1 веке нашей эры, эти плодородные земли между речью Терека и Сулака. Если про ауховцев. Это я тебе ответил, Султан. Что касается истории родного языка, родины нашей. Любая история должна начинаться с того, чтобы каждому ребенку с 5 класса на уроках истории объясняли. Вай нохчик амду. Ера с первой байрак хыла. Ервай первый национальный герой хыла. И вот так надо объяснять это все. Многие люди не понимают, даже не знают, кто у нас был национальным героем. Кого там. Знают таких именитых, которые на машинах там при Залимхан Харачевский знают, Байсангур Беноевский знает. Более или менее уже просвещенный знает, кто такой Бейбулат Таймеев. И все. Дальше уже не знают. А у нас их очень много, между прочим. Ну да, с советского периода кто-то знает Хампашуну Радилова, кто-то знает Абхаж Идриса, все. Но это еще зависит от того, что мы не изучаем и не помогаем своим детям дома. Не знаю, нормально или нет, но есть, я знаю, Кейлам. Такие часы нам государством не даны, поэтому классно, час можно было рассказывать на физуроке музыки. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Дорогой брат и все подписчики, вопрос такой. Прошу заранее прощения, поскольку не сведущий, но изучающий, если мой вопрос покажется глупым для вас. Кавказыч не покажется, вопрос нет. Возможно ли браки внутри тейпа? Отвечу на вопрос. Возможно браки внутри тейпа. Некоторые тейпы это поддерживают, некоторые тейпы это отрицают. Некоторые тейпы относятся, как говорится, негативно, некоторые относятся именно, считают, что для чистоты крови нужно только так. Это есть, это было, но от этого ничего, как говорится, только с точки зрения медицины. Если же тейпы считаются кровным родством, это немножко, конечно, вредно. Но многие, несмотря на это, уповая на веру Всевышнего, проводят такие процессы. Возможно, если тейп, да, тейпы, да, кстати, это тоже верно. Хабибати говорит абсолютно верно. Есть тейпы огромные, то есть большие тейпы. 100 тысяч, 50 тысяч, 200 тысяч. Таким тейпом вообще, конечно же, вообще без проблем. Поэтому на твой вопрос я ответил. Смотрю, например, женится внутри тейпа. Сейчас уже после многих поколений нету в этом ничего плохого. Но раньше у нас не было брака внутри тейпа. Я же говорю, где-то разрешается, а где-то нет. А портреты Ермолова на стенах, это тоже норм? Нет, это не норм. Портрет Ермолова или Сталина не норм. Не за что. Большие тейпы, да, маленькие тейпы, конечно, редко бывают. Это, конечно, недопустимо. Но я скажу так. Если тейпы маленькие, если ты знаешь, что это кровно-родственное, конечно, нежелательно это делать.
нежелательно. Почему? Потому что этот род может вырождаться. В нашем селе много цуантрой, мы не женимся. Я мержой, у меня оба родителя одного типа. Ничего такого плохого нет. У нас нет проблем с этим. Нурдилов, Исаитов и так далее являются героями СССР и воевали за безбожную власть. И они для меня не герои. Но, Кейлам, это у каждого человека для себя. Во-первых, я не уверен, я не могу сказать, что они воевали за безбожную власть. Я вообще в этом не уверен, что они за власть воевали. Они воевали, потому что были призваны, потому что пошли на фронт. А даже если и воевали, они воевали за Родину. Ты прекрасно знаешь, что такое пропаганда. Пропаганда делает свои дела. Если сегодня говорить с точки зрения религии, у меня нет уверенности в том, что если бы воевали на стороне гитлеровской Германии, что мы бы попали в рай. Нет у меня вообще такого понимания. Я не считаю, что это правильно. Поэтому за кого бы ни воевал мусульманин, он не будет прав, если он не воюет ради Всевышнего Аллаха, с точки зрения религии. А с точки зрения, если говорить обычных людей, входя в состав Советского Союза, как мы были, ну, извини, тогда у нас получается небольшая дилемма. Во-первых, в чем заключается дилемма? Дилемма заключается в том, что многие понятия не имеют, что нет у них такого понимания касаемо пропаганды. А пропаганда была мощнейшая, не стоит об этом забывать. Нет, я вообще говорю, здесь есть несколько факторов. Я никогда в жизни не буду героя Великой Отечественной войны называть предателями. Но то, что кто-то считает их героями, а кто-то не считает героями, это мнение каждого человека. Поэтому ассих ошду кейлам хавалея, алхевек валевойши воша. Хочуа и хом диц мегердат сваню амат пяч духнахбу. Вайдуйтик даязваш духнахбу. Эцуна зие питандерла. Да ханацар и бош гойшан кедек бош гойшан вайн зие дуцуна. وين خيشتون هما ديشتون هما ورول بيسو هما حاج بيسونا ويقيتم خل بيسونا مسو هما рез души дикий фульшмадат. Так, ладно. Давайте минут еще 5 побудем в эфире и закончим. Потому что у меня телефон уже потихоньку садится. Осталось чуть-чуть времени. Да и трафик у меня уже закончился, поэтому на завтра мы чуть-чуть надонатили. Завтра что буду делать? Кейлам. Из СССР Бахарха и Умдахцун Кузах. СССР преемственности и Дахцузах. Все на будущее фиксируется, все на будущее ваша. Поверь мне, до сих пор воин я дюйчтек, я богштек. Ну ладно, я думающему. Поэтому я хочу, чтобы постараюсь завтра сделать эфир. Донаты, реквизиты башлама и там добавим. Чечениш, Дерес, Аллах Сейдуэл, Оша. Аллах Сейдуэл, да, Дупа Ахуэль. Немножко не всегда все получается, но все, что получается, мы будем делать во благо Аллаха и проводить на нужном уровне. Как получится, конечно же. А так, всем моим братьям, всем моим дорогим подписчикам огромное спасибо. Я прошу прощения ради Всевышнего Аллаха, если каким-то образом я задел всех вас, кого угодно из вас. Сюгер саледар бояля халхитар дала Аллах тухдух шупентер дол
Я не хотел задеть никого, ничьи чувства. Я прошу ради Всевышнего Аллаха в первую очередь простить меня, потому что я хотел максимально быть с вами искренен, говорить правду и говорить об истории. Поэтому второе, я хотел бы поблагодарить всех подписчиков, которые сегодня смогли задонатить и помочь мне, моему каналу. Это второе. Аллах да сааду эл будисник эзершка соудах пилшину зиндеру. С вами едается. Третье. Не забывайте подписаться на канал, приглашайте нам побольше подписчиков. Результаты есть, и они очень хорошие. То, что мы проводим в эфире, многие наши чаяния слышат, видят и меняются в лучшую сторону. Это касается истории, это касается единства, это касается переименований и так далее и тому подобное. Просто вам нужно быть чуть-чуть умнее, терпеливее. Тот, кто меня понимает, тот, кто знает, о чем я говорю, он делает реально хорошее дело. Здесь мы не занимаемся простыми вещами, поверьте мне. Но ويقومون بايدين دوش ويبرت خليتا دقة كيل هумштушу. Да, Кейлам, если у тебя получится, а у Германии, Аллах, есть русскоязычная версия Mein Kampf и он. И Кенчик Ахентиазина Гери, хай русскоязычная версия Ахла. Если он эти яйта, русскоязычная, и он версия уже Юхкшони. Даже где-то в Питере говорят, есть, но сот хочел дать яйта, все, ешь вечер, я досисайн. Именно русскоязычная версия, а я занял кинчик. А так, если у кого-то что-то найдут, карты, книги, что-то интересное, пишите в директ, я отвечаю в директе. Если я знаю, обязательно отвечаю всем. Будем стараться. Впереди, я вам обещаю, будет очень много интересного. Не теряйтесь, не пропадайте, заходите, читайте тексты, лайкайте, 1-2 комментария, сердечки, смайлики, без разницы. Чем больше вы это будете делать, тем больше наш канал будет приобретать подписчиков, что нам так необходимо. Живая аудитория нам очень нужна. Кейлам, ее разрешили продавать в бумажной версии Цундер, если получится, конечно, если не получится, удивляться. Еще раз поздравляю наших братьев, наших старейшин Уарства за то, что сделали такой мощный, четкий шаг. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Масера бюстейгалил. Ассаламу алейкум, ва рахматуллахи ва баракатуху. Бюстейгалил. Я на связи, пишите. С вами был канал Башлам 3 девятки. И я, ваш брат, друг Башлам, прощаюсь с вами до завтрашнего эфира.